Bonjour, bonjour les amis, ça va bien? Добрый день, вам хорошо? Je suis très content de vous voir, mes frères et mes sœurs, en présentiel, c'est super le fun. Я рад вас видеть в зале, мои братья и сестры. De voir vos visages, de sentir votre chaleur, c'est génial. Видеть ваши лица и чувствовать вашу теплоту. À vous aussi, à la maison, je vous dis bonjour, merci beaucoup d'être venus nous voir. И вы, те, которые смотрят на нас онлайн, мы тоже вам говорим добрый день, и мы очень рады, что вы подключены сегодня с нами. Je suis sûr, en fait, que votre visite ici n'est pas hasardeuse. Я уверен, что вы не случайно на это место. C'est Dieu qui vous a amené ici et je suis sûr qu'il va vous donner quelque chose avant que vous repartiez. Это Бог, который привел вас сюда, и Он обязательно вам что-то даст. Amen. Аминь. Avant de laisser la place à nos amis musiciens qui ont une bien meilleure voix que moi, Перед чем оставлять место наша группа поклонения, которая имеет лучший голос, как мои, j'aimerais vous partager une petite parole que j'ai eue sur le cœur. я хочу поделиться с вами слово, которое я получил сегодня на своем сердце. Je vais d'abord tourner avec vous dans Jean 14. Я буду смотреть Евангелие от Иоанна, 14 глава, Le verset 6. 6 стиха. C'est un verset que tout le monde connaît, Это место Писания, которое все знают, mais qui est très riche. и которое очень богатый. Jésus lui dit, « Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. » Иисус сказал ему: «Я есть путь и истина, и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня». Donc nous voyons ici clairement que Jésus est la vérité. И мы видим здесь, что Иисус является истиной. Maintenant, je vous invite à tourner avec moi dans Jean 8. Теперь я прошу вас открывать Евангелие от Иоанна, 8 глава. Jean 8, je vais lire du verset 30 à 32. Я буду читать с 30 по 32. Comme Jésus parlait ainsi, plusieurs crurent en lui. Et il dit aux Juifs qui avaient cru en lui, « Si vous demeurez dans ma parole, vous êtes vraiment mes disciples. Vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira. » Когда он говорил это, многие уверовали в него. Тогда сказал Иисус, уверовавшим в него, юдеям: «Если пребудете в Слове Моем, то вы истинно мои ученики. И познаете истину, и истина сделает вас свободными». Il y a quelque chose qui m'a frappé ici. Есть что-то, которое меня сильно коснулся здесь. Et je me suis mis à faire quelques recherches. И я начал искать, узнать. Merci à ma femme qui connaît plus le russe que moi. Спасибо моей жене, которая больше знает русский язык, чем я. J'ai regardé ici le mot affranchi. И я смотрю здесь слово «познать». J'ai été voir les racines grecques. Я пошел посмотреть греческие источники. Ilioteraho, Это называется «ио-теаро», qui veut dire rendre libre. который означает «сделать свободным». Si je me souviens bien, en russe, c'est Svedlayet vas svobodniemi. По-русски написано «сделать вас свободным». Ce qui veut dire ce qui vous rend libre. Это означает то, что вам делает свободным. En français, ce qui est intéressant, c'est que le mot affranchir veut dire au moins 10 choses différentes. И французский это слово «сделать вам свободным» это где-то 10 вещей разных. Si je regarde le petit Larousse, Если я смотрю словари, la première définition, c'est libérer quelqu'un de quelque chose. первое определение это освободить человека от чего-то. Ce qui est en fait la même chose que les deux autres. Это означает то же самое другие определения. Mais il y a deux choses aussi qui sont intéressantes dans les définitions. И есть две вещи, которые очень интересны в этих определениях. La première que je vais vous dire, c'est de mettre quelqu'un au courant de quelque chose. Первое, то, что я хочу вам сказать, это кому-то сообщить о чем-то. Ça s'attache très bien à la vérité.
это будет связано к истину. De dire la vérité, c'est de dire à quelqu'un, voici, je vais te mettre au courant. C'est comme ça que ça fonctionne. Говорить кому-то истину, это означает, что я буду тебе сообщить, говорить о чем-то. Et j'ai une petite déviation peut-être, parce que ici, ministère, c'est surtout pour les enfants. И у меня есть другое направление, потому что служение здесь больше о детей. Alors j'aime beaucoup parler en images. И я обычно люблю говорить, приводя изображение. Alors la première chose que j'ai pensée lorsque j'ai lu ce verset, Первый раз, когда я читал это местописание, que la vérité vous affranchira, что по сути истина вас сделает свободными, c'est penser à un bureau de poste. это подумать о почте. Il y a un timbre-poste qu'on peut mettre sur les lettres. Есть марка, которую мы можем ставить на наш конвертик. Et ce timbre-poste permet à la lettre de voyager. Эта марка позволяет конвертик путешествовать или ехать, куда вы его отправляете. S'il n'y a pas de timbre sur l'enveloppe, l'enveloppe ne peut pas voyager. Если не будет марка на конверт не может путешествовать, не может достичь человека, который вы ему отправляете. Donc pour traverser d'un pays à l'autre, on doit avoir un paiement. То есть, чтобы ехать с одной страны в другую страну, надо оплатить за марку. On paye les frais de port, on paye le service, on paye le transport, on paye tout ceci avec le timbre. И покупая марку, мы оплачиваем билет, транспорт мы оплачиваем, для растаможки мы тоже оплачиваем. Alors j'ai tout de suite pensé aux deux pays, Я сразу подумал о две страны. c'est-à-dire ici dans le monde et le royaume de Dieu. Это означает, что здесь в мир и Царство Божие. Comme une lettre, on doit payer le droit de passage. И как письмо мы должны оплачивать цена, которую нужно, чтобы пройти туда. Ça nous prend le timbre-poste, sinon on ne peut pas traverser les frontières. Это берет марка, позволит нам с другой страны в другую страну отправить свою почту. Ce timbre-poste, c'est le sceau de l'esprit. Это марка, это печать Духа Святого. Et ce qui affranchit le chrétien, c'est la vérité. И то, что ставит, освобождает верующих, это истина. Et la vérité, comme on a vu dans Jean 14, c'est Jésus-Christ. И как мы посмотрели в Иоанна 14, истина это Иисуса. Donc la seule façon de passer de ce pays au royaume de Dieu, c'est être affranchi par la vérité de Jésus-Christ. И единственная возможность, которую мы, чтобы перейти с Царства тьмы в Царство Божие, ты должен познать истину, которая является Иисуса Христа. Alors c'est une simple image que j'avais en tête qui nous rappelle qu'est-ce que être libre. Ça prend toujours un prix. И таким образом, я просто хотел вам показать, что означает быть свободным, надо платить какую-то цену. Merci beaucoup, Seigneur, d'avoir payé ce prix à ma place. Спасибо, Господь, за то, что ты заплатили цену на мое место. C'est un timbre qui coûtait très, très cher Это марка, которая стоит очень дорого. et que je ne pouvais pas payer. Я не мог заплатить за это. On va maintenant prier, si vous me le permettez. Мы теперь будем молиться, если вы мне позволите. Seigneur Christ, Seigneur mon roi, Dieu du ciel, Господь мой царь, Бог, царь царей, merci, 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 merci. спасибо, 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 спасибо. Merci, Seigneur, pour ta grâce. Merci pour ce droit de passage. Merci pour le timbre. Спасибо, Господь, за благодать Твою. Спасибо, Господь, за то, что мы теперь можем перейти с мира царства темни в Царство Божие. Свет. Merci parce que maintenant, on peut traverser les frontières. Спасибо, что теперь мы можем пройти и идти в другое царство. Merci parce que maintenant, on peut accéder au royaume de Dieu. Спасибо, что мы можем сейчас Царство Божие нам доступно. Grâce à ce timbre, ce sceau, ce Saint-Esprit que tu as mis sur nous. Благодаря этой печати Духа Святого, которая это марка, которую ты поставил в каждый из нас. Merci, Christ, pour cette grâce. Спасибо, Иисуса Христа, за это благодать. Merci, Seigneur. En ton nom, Seigneur Jésus-Christ. Amen. Спасибо, Господь, во имя Твое Иисуса Христа. Аминь. Ils sont très populaires. Je vous les donne tout de suite. Ça s'en vient. Nos bons musiciens. Merci beaucoup. Que Dieu soit loué. Спасибо. Bonne réunion. Мы будем славить Господа. Я благодарю Тебя, Господь. Ты благ.
каждый день нашей жизни. Твоя благодать, она и сливается на нас. Спасибо Тебе, Отец. Мы поклоняемся Тебе, Папочка. Мы поклоняемся Тебе. Мы возносим Тебе хвалу. Мы благодарим Тебя. Аллилуйя, слава Тебе. Пусть хвала она достигает, Господь, Твоего престола. Достоин славы всей, Ты достоин всей хвалы. Все творение от Тебя, все творение для Тебя, Ты достоин славы. Ты достоин славы всей, Ты достоин всей хвалы. Все творение от Тебя, все творение для Тебя, Ты достоин славы. Славы всей, Ты достоин всей хвалы. Все творение от Тебя, все творение для Тебя, Ты достоин славы. Ты достоин славы всей, Ты достоин всей хвалы. Все творение от Тебя, все творение для Тебя, Ты достоин славы. День и ночь, ночь и день, пусть льется хвала. День и ночь, ночь и день, пусть льется хвала. День и ночь, ночь и день, пусть льется хвала. День и ночь, ночь и день, пусть льется хвала. День и ночь, ночь и день, пусть льется хвала. День и ночь, ночь и день, пусть льется хвала. День и ночь,
Ты достоин славы всей. Ты достоин всей хвалы, мой Бог. Аллилуйя. Все творение от Тебя, Аллилуйя, Jésus. все творение для Тебя. Alléluia. Ты достоин славы. Ты достоин славы всей. Alléluia. Ты Alléluia. достоин всей хвалы, мой Бог. Все творение от Тебя, Oui, Seigneur все Jésus. творение для Тебя. Ты достоин славы. Ты достоин славы всей. Ты достоин всей хвалы. Все творение от Тебя, все творение для Тебя. Oui, c'est Ты Jésus. достоин славы. Nous te remercions, Jésus. Nous te remercions, Jésus. Nous te remercions, Jésus. За то, что Ты перевел нас Du fait que tu nous as transportés из царства тьмы, du royaume des ténèbres царство возлюбленного Сына Твоего. dans le royaume de ton Fils bien-aimé. И мы ничего не заплатили за это. Et nous n'avons rien payé pour cela. Благодарим за этот переход. Nous te remercions pour ce О, transfert. Иисус, благодарим Тебя, Jésus, nous te remercions что Ты заплатил эту цену. que tu as payé le prix. You are worthy. И теперь Maintenant, мы в Царстве Бога. nous sommes dans le royaume de Dieu. Мы являемся детьми Божьими. Nous sommes les enfants de Dieu. Имеем те же самые полномочия, что наш Господь Иисус Nous Христос. avons toutes les prérogatives que notre Seigneur Jésus-Christ, Как дети. comme enfants de Dieu. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Мы благословляем друг друга сегодня. Nous bénissons les uns et les autres aujourd'hui. Мы благословим те, которые онлайн смотрят сейчас. Et nous bénissons ceux qui regardent maintenant en ligne. Библия говорит нам, La Bible вы déclare, познайте истину, vous connaissez la vérité и истина сделает вас свободными. et la vérité vous libérera et va vous affranchir. Спасибо Тебе, Merci Seigneur. что мы растем в нашем познании истины. Et que nous grandissons dans la connaissance de la vérité. Потому что мы имеем благодать Божью. Parce que nous avons la grâce de Dieu. И благодать, Et la grâce, она приводит нас к познанию elle nous amène à la connaissance Бога. de Dieu. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Что с каждым днем, Que chaque jour, Господь, chaque jour Seigneur, то, что на небе уже совершено, ce qui a été déjà accompli dans les cieux, мы достигаем каждый день. nous l'accomplissons chaque jour. Мы благодарим Тебя Nous te remercions за вечность. pour Мы l'éternité. благодарим Тебя Nous te remercions за жизнь в победе. pour la vie dans la victoire. Мы благодарим Тебя Nous te remercions за жизнь в здоровье. pour la vie en santé. Мы благодарим Тебя Nous te remercions за жизнь в успехе. pour la vie dans le succès. Мы благодарим Тебя Nous te remercions за жизнь в терпении. pour la vie dans la patience. Мы благодарим Тебя Nous te remercions за жизнь в прощении. dans la vie dans le pardon. Мы благодарим Тебя Nous te remercions за жизнь в процветании. dans la vie dans le succès Мы financier. благодарим Тебя Nous te remercions за жизнь в освящении. dans la vie dans la sainteté. Мы благодарим Тебя, Nous te remercions что Ты наш Бог. que tu es notre Dieu. Спасибо Тебе. Merci. Превозносим Тебя. Nous t'élevons. О, благодарим Тебя, Oh, nous te что remercions наши имена que nos noms записаны sont écrits в книге жизни. dans le livre de Мы vie. благодарим Тебя, Nous te что remercions уже на земле, que maintenant как sur Библия terre, говорит об этом, comme la Bible мы déclare, вкусим, nous allons мы goûter, вкусим, nous allons как goûter благ Господь, comment Dieu est bon, как благ Господь. comment Dieu est bon. Начиная с этой земли, Commençant Господь, ici мы sur не la ждем terre. небеса Nous n'attendons для pas les cieux этого, pour cela. потому что Библия говорит нам, Parce que la Bible nous Библия déclare говорит, La Bible что мы déclare благословены, que nous sommes что мы bénis. благословены всякими благословениями. nous sommes уже. bénis de toutes les О, bénédictions. Господь, спасибо Oh Тебе, Seigneur, nous te remercions что мы можем иметь жизнь в победе. que nous puissions
pouvions avoir la vie dans la victoire. Ходя по этой земле, Marchons sur cette terre. ходя в Твоей свободе. Marchons dans ta liberté. Да, Господь, Oui, Seigneur. мы в свободе. Nous sommes dans la liberté. Мы свободны. Nous sommes dans la Мы liberté. свободны от всякого рода Nous проклятия. sommes libres de toute malédiction. Мы свободны Nous sommes от libres нищеты. du Мы monde. свободны Nous sommes libres от болезни. des maladies. Мы свободны Nous sommes libres от проклятия. de la malédiction. Мы свободны Nous sommes от libres неудачи. du fait de ne pas avoir le succès. Господь Бог, Seigneur Dieu, мы свободны. nous sommes libres. Мы свободны. Nous sommes И libres. наша свобода Et notre liberté, была обретена Христом elle a été acquise par le Christ на кресте. sur leur croix. И Господь, я молюсь Et Seigneur Dieu, il y a о том, чтобы Духом Святым qu'au travail de l'Esprit Saint, Ты помогал нам que tu puisses nous aider, не только знать об этой свободе, pas juste connaître не cette только liberté, читать об этой pas свободе, juste lire de cette не только liberté, слышать об этой pas свободе, juste entendre но cette чтобы нам liberté, ходить в этой свободе et que nous marchions и dans cette пользоваться liberté всеми благами, которые Бог нам дал. et utiliser tous les bienfaits que Dieu nous a donnés. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus, Благослови Твой народ. bénis ton peuple, Благослови каждую поместную церковь. в bénis нашем городе. chaque église locale, Благословляем, Боже, правительство. bénis Seigneur le gouvernement, Благословляем, Боже, каждого неверующего человека. bénis Père ceux qui ne te connaissent Мы pas. провозглашаем Твое спасение. Nous déclarons ton И salut мы утверждаем Твое господство. et nous confirmons ta Мы seigneurie. утверждаем, Иисус, Ты Господь. Nous confirmons que Jésus est Seigneur. И независимо от того, что мы можем видеть или переживать, Peu importe ce que nous pouvons voir ou nous pouvons мы sentir, утверждаем, что всякое колено все равно преклонится перед Твоим именем. et nous déclarons que tout genou doit s'affléchir devant le nom de Jésus. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Alléluia. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. Alléluia. Дайте Богу славу. Иисус Господь. Jésus est И Он с Seigneur. нами. Et Amen. il est parmi nous. И Он с нами. Et il est parmi Аллилуйя. nous. Благословение, спасибо большое. Alléluia. Un Благословение вам. grand merci au groupe de... Присаживайтесь, пусть Бог нас Asseyez-vous. благословит. Que le Seigneur nous bénisse. Амен, амен. Amen, amen, amen. Слава Богу, слава Богу. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Хорошо, знаете, у меня всегда такое, иногда такое бывает, не всегда, иногда такое бывает, что когда у кого-то день рождения совпадает в день собрания, мы просто можем даже благословить тот день. Vous savez, parfois il arrive que s'il y a quelqu'un qui a son anniversaire qui tombe le jour dominical, on peut l'appeler, Мы on можем peut le благословить. bénir. Поэтому тут Марта есть, и она знает, что у нее день Et si je vais appeler ici Martha, et on sait qu'elle avait son anniversaire, за нее, мы благословили ее. nous allons prier pour elle, nous allons la bénir. Да, Марта, я Oui, тебя oui, зову. Martha, Martha. Да, Oui, да, oui. да, Oui, да, oui, да, oui, да, oui, да, oui, да, oui. да. Пусть Бог благословит тебя. Que le мой Seigneur брат. te bénisse. You can, yes. You can. Tu peux, You can do it. tu peux le faire. You can do it. Tu peux le faire. You have a victory. Tu peux avoir la victoire. Amen. Amen. Did you know about it? Tu connais Ok. par rapport à cela? Окей. Пусть Бог благословит ее. У нее сегодня день рождения. Я думаю, что это хорошая возможность, чтобы мы все просто помолились за нее. Que Аминь. le Seigneur la bénisse. Просто Aujourd'hui, c'est son благословили ее. anniversaire. Это приятно. C'est une bonne opportunité que nous Когда prions tous pour elle. наши дети, они с нами ходят. C'est une bénédiction quand nos enfants marchent avec nous, И viennent avec nous когда à мы l'église. можем показать им путь, насколько нам реалистично показать. Quand nous pouvons leur montrer le chemin quand il est réel de le montrer. И давайте церковь встанем все вместе. Мы просто Église, благословим on va ее. se mettre debout, nous allons la bénir. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе. Alléluia, Seigneur, merci. Благодарим Тебя, Господь, Nous te remercions, за Seigneur, нашу сестру. pour notre sœur. Благодарю, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Мы просим Тебя, Nous te demandons чтобы Ты, Бог, que tu, Dieu, усмотрел все, в чем она имеет нужду. que tu puisses regarder en quoi elle a un besoin. И Ты, Господь, восполнил каждую из этих нужд. Et Seigneur, que tu puisses remplir tous ses besoins. Господь, мы благословляем ее, Seigneur, nous la bénissons. как нашу сестру. Comme notre sœur, Мы благословляем ее, nous la bénissons. как член нашей поместной церкви. Comme membre de notre église locale. Господь, мы поднимем ее, Господь, пред Тобою, Seigneur, nous l'élevons devant toi как Твое дитё. comme ton enfant. И мы просим Тебя, Et nous te demandons, точно так же, de la même manière, как ее земной Отец благословит ее, comme le Père terrestre l'a béni, точно так же, de la même manière, как ее земной Отец любит ее, comme le Père terrestre l'aime,
точно так De же, la même façon, как сердце отца открыто для нее, comme le cœur du Père est ouvert envers ты elle, говоришь, Господь, что ты намного больше, чем земной Отец. et tu dis que tu es beaucoup plus que le Père И мы terrestre. знаем об этом, Et nous Господь, savions cela, что ты больше, que tu es ты plus лучше et tu es meilleur. всех земных отцов. Tous les pères Поэтому мы célestes. просим тебя, Voilà pourquoi nous te в demandons, твоем качестве Отца, dans ta qualité de Père, как ее Отца Небесного, comme son Père céleste, чтобы ты излил на нее Божье благословение et твое. que tu puisses dévertir sur elle tes Ты излил на нее bénédictions, Божье устройство. et que tu puisses donner la possibilité d'être Господь, ты ouvert, произведешь в ее сердце, в ее дух обновление ума. et que tu fasses le renouvellement de l'esprit dans Господь, ты son дал cœur, ей свободу во Христе в каждой сфере ее et que жизни. tu donnes la liberté au nom de Jésus dans И toutes ты les sphères de sa наполнил vie, ее сердце радостью в Духе Святом. et que tu la remplisses de la joie de l'Esprit Saint dans ton Мы cœur. благословляем ее Nous la bénissons во имя Иисуса au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу, благословляем Благодарю. тебя. И у меня есть такой маленький презент для тебя. Et j'ai un petit cadeau pour toi. I have a small gift for you. May God bless you. Пусть Бог вас благословит. Садитесь, Que le пожалуйста. Seigneur vous bénisse. Аллилуйя. Asseyez-vous s'il vous plaît. Аллилуйя. Alléluia. Аминь, аминь, аминь. Amen, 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 amen. Бог благ, Он хороший, и Он с нами. Аминь. Dieu est bon, il est avec nous. Знаете, просто прекрасно служить Богу. Vous savez, c'est merveilleux de servir le Seigneur. Прекрасно осознавать, C'est merveilleux de reconnaître когда ты встаешь, quand tu te mets debout, какие бы ни были ситуации, peu importe la situation, ты знаешь, что ты с Богом. tu sais que tu es avec Dieu. Знаете, вчера я немного лег спать, так немножко грустно. Vous savez, hier, je me suis endormi, mais J'avais грустно, французском грустно. Triste, un peu triste. Ouais. j'étais triste. Но потом, когда я пришел, я немножко грустно, я с женой поделился, она говорит, Après, quand je suis venu, j'ai partagé avec ma femme, она сказала, а ты думай об Иисусе. et elle a dit, pense à Jésus. Конечно, хорошо. Знаете, почему я был грустным вчера вечером? Tu sais Перед pourquoi сном. j'étais triste avant de dormir. Я только узнал, что один из Божьих служителей пошел на небо. Et j'ai pris connaissance qu'un des serviteurs de l'Éternel est parti dans les cieux. Вот. Пророк Тиби Джошуа. C'est le prophète Tibi Joshua. Он ушел на небо вчера. Et hier, il est reparti vers le Père. И знаете, мне немножко стало грустно немножко. Vous savez, ça a été un peu plus triste pour moi. Но и потом, Et par la suite, жена сказала, думай о Боге. elle a dit, pense à Dieu. Я подумал, Et j'ai pensé, ну, немножко все, осадок оставался. mais il y a quand même un dépôt qui est resté. Как-то осадок оставался, ну, такое чувство, как-то я не знаю, как объяснить, ну, неприятно. Vous savez, un sentiment d'inconfortabilité. И утром, когда встал, Et le matin, quand je me suis mis debout, Помолился. j'ai prié. и знаете, такой потом пришел в сердце такой мир. Vous savez, il y a une paix qui est venue dans mon cœur. Я опять понял, J'ai encore compris что это путь каждого. et que c'est le chemin de tout un chacun. Я опять осознал, J'ai reconnu что это путь, на самом деле, знаете, и правда каждого. et qu'en réalité, c'est le chemin de tout un chacun. Мне еще жить, мне надо вознесение, мне не надо. Quoi, vous voulez m'élever déjà ou quoi? А J'ai ты encore думаешь, vu. что как в день Пятидесятницы, и я. Comme le jour de la Pentecôte, l'Esprit est descendu. И знаете, такой момент, знаете, смотришь, да, и Vous savez, ce moment, tu regardes, смотришь, ну, как? tu dis comment Такой служитель, ce такой genre труд, de serviteur, такое tel travail, влияние. telle influence. И ты понимаешь, Et tu comprends, еще осознаешь, et tu reconnais encore что каждому из нас, que chacun d'entre nous, независимо, как бы ты ни привел к весь мир, peu importe comment tu as pu changer tout le monde, если к тому времени Господь не вернется, мы все si jusqu'à ce temps le Seigneur n'arrive pas, nous tous, nous allons partir vers le Seigneur. пойдем. Nous allons partir. Поэтому важно, я Voilà. опять убедился, Voilà pourquoi c'est important, je suis encore convaincu, сохранить свое сердце в мире всегда. et de garder son cœur dans la paix. Стараться быть в мире со всеми. Essaie d'être en paix avec tout le monde. Стараться иметь мир в доме своем. Essaie d'avoir la paix dans sa maison. Жену, с детьми, с мужем. Avec la femme, avec les enfants, avec le mari.
on slujil, 2 dni назад или он служил нормально, как все, понимаете? Потом, то есть не то, что там, он служил как нормально, все как... 2 jours de cela, il servait comme d'habitude, c'est pas qu'il y avait quelque chose. Поэтому я еще убедился, что кроме того, чтобы быть в мире, J'ai encore compris, à part le fait d'être dans la paix, настолько важно il est tellement important не откладывать на завтра то, что я могу делать сегодня. de ne jamais délaisser pour demain ce que je peux faire aujourd'hui. Это я там, через неделю начну служить на самом деле. Non, je vais commencer à servir en réalité dans une semaine. Ты не знаешь. Tu ne sais jamais. И я не знаю, и никто не знает. Et moi, je ne sais pas et personne ne sait. Знаете, я еще осознал, что правда нужно служить каждый день всем, что ты можешь. Может быть так, но дай этот маленький. J'ai encore reconnu qu'en vérité, il faut servir tous les jours, même le petit peu que tu peux. Знаете, на небе там мне придешь сказать, Господь, я готовилась или готовиться, какое-то время ждал, пока я начну. Dans le ciel, tu ne diras pas, Seigneur, je me préparais quand je vais commencer maintenant à servir. Нет. Non. Вот, миг, который ты живешь, именно это миг служения, это миг возможности служения. Le temps que tu vis, c'est le temps du ministère, c'est le temps de la possibilité de servir. Я не говорю, что служение именно только в церкви, там проповедовать, поймите, нельзя ограничивать служение именно стенами церкви. Je ne dis pas que le ministère, c'est seulement entre les murs de l'église, en train de servir, non. Нет, я Non, это не говорю. ne peut pas le Служение limiter. это дома, Le ministère, c'est à la maison. служение это на работе, Le ministère, c'est au travail. служение это, ну, я не знаю, понимаете, я думаю, что вы понимаете, да, то есть служение это все, чем ты можешь, что ты можешь делиться, при этом понимая, что Бог этому будет рад. Et le ministère, c'est tout ce que tu peux partager, connaissant que Dieu sera content de ça. Вот, все, что ты можешь делать везде, где угодно, понимая, что Бог от этого стыдно не будет. Et tout ce que tu peux faire n'importe où, partout, que tu comprends que Dieu n'aura pas honte de ce que tu fais. Амен. Amen. Это служение. C'est ça le ministère. На работе. Au travail. Делай качественно, при этом оставаясь так, делай свое как честно, качественно и, как правильно, ну, такими все эпитетами. То есть ты потому что делаешь максимум от себя, чтобы было лучше. Au travail, accomplis son travail de façon qualitative, fais le meilleur de ce que tu peux faire. Амен. Amen. Дома точно так же. À la maison, la même chose. Дай максимум. Dans le maximum. Дай максимум. Dans le maximum От себя. de toi-même. Детям, Les enfants, жене, la femme, мужу, le mari, кто рядом с тобой. То есть tous ceux дай qui sont à côté de toi. максимум. Dans le maximum. Потому что мы не знаем. Parce que nous ne savions pas. Мы не знаем. Nous ne savions pas. Не, я не собираюсь уходить завтра или послезавтра там к Богу, но если Богу запланировано так, то пусть Он будет, как Его воля будет. Je ne planifie pas de partir au Seigneur demain, après-demain ou comment. Je ne planifie pas. Mais si c'est la volonté de Dieu, que cela se fasse comme il a planifié. Но хотелось бы мне, чтобы даже до последнего мига я мог быть активным в служении. Et j'aurais voulu que même jusqu'au dernier moment que je sois dans un ministère actif. Амен. Amen. Святые, на самом деле, Bien-aimés, en réalité, поэтому нам не нужно бояться смерти. voilà pourquoi nous n'avons pas besoin d'avoir peur de la mort. Но нам не нужно тоже стремиться туда раньше времени. Et nous ne devons pas également vouloir aller là-bas avant notre temps. Амен. Амен. Есть Бог, и мы Я доверяемся Dieu. Богу, мы делаем все, что от нас зависит. Nous le faisons confiance, nous faisons tout ce qui dépend de nous. Чтобы сохранить наш как, хижина, да, или наш как, храм в надлежащем состоянии. Et pour garder notre corps, le temple, dans un bon état. То есть, кто там занимается спортом, кто там витамины, там, как, я не знаю, врачи, все. Пожалуйста, мы делаем все, что мы можем делать для того, чтобы быть как храмом в нормальном состоянии. Et il y a ceux qui font le sport, il y a ceux qui prennent les vitamines, il y a ceux qui vont voir les médecins. Nous faisons tout ce qui est de notre possible pour garder en bonne santé notre temple, notre При этом corps. мы не забываем о своей душе. À part cela, nous n'allons pas oublier par rapport à notre âme. Потому что душе тоже нужно. Parce que l'âme a également besoin. Возможно, там ты любишь рисовать. Peut-être tu vas commencer à dessiner. Ты пойдешь на берегу Лашина, ты поставишь там, ты будешь рисовать какую-то, я не знаю. Tu iras au bord de la Chine, la rivière la Chine, tu commences à dessiner, je ne sais pas. Возможно, ты любишь просто посмотреть на листьев. Peut-être tu aimes regarder seulement les feuilles d'arbres. Пожалуйста.
No, vous en vezi prie. mă duce очень часто мы как верующие, J'ai remarqué, nous, souvent, en tant que честно, я не знаю, chrétiens, почему я только иду, это не моя тема, но я просто говорю, je ne sais хорошо. pas pourquoi je parle de ça, c'est même pas Не mon моя thème. тема, хорошо. Как верующие, очень, знаете, очень часто мы думаем о своем духе, мы молимся, постимся, все хорошо. Et souvent, nous, en tant que chrétiens, on pense beaucoup à notre esprit. Nous prions, nous faisons tout. Мы думаем о своем теле. Nous pensions à notre corps. Мы делаем там, мы ходим там в джим, ну, кто ходит в джим, конечно. Nous allons au gym, bien entendu, ceux qui vont. Те, которые занимаются там, как футинг, которые, как кросс, ну, они там сами бегают, бегом занимаются. Ceux qui font le footing eux-mêmes, ils font le sport. Кто ходит там на велике, там катается на велосипеде, там все. Ceux qui pratiquent le vélo. То есть мы делаем как бы разного рода, я не знаю, там, и при этом мы пьем там биодобавки, там, Nous faisons différents sports et nous buvons des choses qui sont bio, les витамины vitamines для нашего тела. pour notre corps. А душа? Mais l'âme, Вот. Чем мы кормим нашу душу? qu'est-ce que tu nourris, avec quoi tu nourris ton âme? Когда я говорю, чем ты кормишь, я и себе говорю. Et quand je te pose la question, moi aussi je me pose moi-même la même question. Вот. Для нашей души это что? Pour notre âme, qu'est-ce que nous faisons? Поэтому важно, чтобы был баланс. Voilà pourquoi il est important qu'il y ait un équilibre. Душа, воля, эмоции и разум. L'âme, l'émotion, la volonté et l'intelligence. Воля, эмоции и разум. Эмоции твои, чем мы питаем наши эмоции? Volonté, émotion, l'intelligence. Qu'est-ce que tu nourris avec quoi tu nourris tes émotions? Иногда думаешь, да, просто размышляешь, Parfois думаешь. tu demandes, Вот. je Чем réfléchis. питаем эмоции? Конечно, питаем ссорами каждый день. Вот питание эмоций. Qu'est-ce que nous nourrissons nos émotions avec les disputes tous les jours? Voilà. Или, я не знаю, то есть, или какие-то плохими новостями, Ou bien или des сплетниками, ну, я не mauvaises знаю. nouvelles, ou bien des gens qui parlent contre les autres personnes. Наша душа, она тоже нуждается как называется, в питании. Notre âme a également besoin d'être nourrie. Как не очень давно я видел вот фотографии нашей сестры Любы, вот она питала свою душу. Comme il n'y a pas longtemps, j'ai vu la photo de notre sœur Luba, comment elle nourrissait son âme. Вот. Ездит там где-то в другой провинции, я не помню, там Elle était partie простор и другие dans une провинции, она autre показывала. province. Где это? C'était où? Альберт, наверное, Альберт вот. Elle était en Alberta. Красиво. Ну, Mais c'est joli. знаете, это просто для души. Et ça, c'est bon pour l'âme. Это просто для души. Ça, c'est juste pour l'âme. Поэтому этот баланс, насколько важен этот баланс. Voilà pourquoi cet équilibre est tellement important. Ты есть дух, который имеет душу и который должен жить в здоровом теле. Et tu es un esprit qui a un âme qui doit vivre dans un corps en bonne santé. Amen. Amen. Amen, это важно. Amen, c'est une Это не importance. моя тема, поэтому... Ce n'est pas mon thème. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. И тема, о чем я сегодня буду делиться, Gloire à Dieu. Le thème que je vais partager aujourd'hui avec vous, название le thème, «Перемены в жизни человека». les changements dans la vie d'une personne. Перемены в жизни человека. Les changements dans la vie d'une personne. Я убежден, что Бог благословит нас. Je suis convaincu que Dieu va nous bénir. Аллилуйя. Alléluia. И мы знаем, что наша жизнь не стоит на месте. Nous savions que notre vie n'est pas statique. Есть движение постоянно. Il y a toujours des mouvements, des changements. Перемены Les changements, – это то, что может нам нравиться, c'est ce qui peut faire qu'on peut aimer. но может нам тоже не нравиться. Nous pouvons aussi ne pas les aimer. Но перемены – это то, что необходимо в жизни. Les changements, c'est ce que nous avons besoin pour la vie. Ничто статично не растет. То есть даже само статичное и развитие нереально, потому что они сами себе противоречат. Il n'y a rien de statique qui peut grandir ou bien qui peut se développer parce que quand on les met ensemble, ils se contredisent. Когда мы читаем Библию, Quand nous lisons la Bible, мы видим, что израильский народ nous voyons que le peuple juif был
Bogom проведем через различные ситуации. Ils étaient conduits par Dieu au travers de différentes Они situations. вышли из Египта, Ils sont sortis de l'Égypte. и им нужно было перейти и идти в Канaan. Ils avaient besoin d'aller à Canaan, Обетованная земля, dans la terre promise, где молоко и мед. là où il y a le lait et le miel. И нашими простыми словами, там, где Бог обещал полноту благословения для них. Avec nos mots, là où le Seigneur avait promis, avait une bénédiction pour eux. И по дороге En chemin, будет такой случай, что они пришли и они остановились вокруг одной горы. et il y a eu un moment quand ils sont arrivés, ils se sont arrêtés à côté d'une montagne. Книга Второзакония, 2 глава, Dans le livre de Deutéronome, le chapitre 2, и стихи le 2 и verset, 3, Deutéronome 2, le verset 2 et 3, написано такие слова. il est écrit: «И сказал мне Господь, говоря, полно вам ходить вокруг этой горы, обратитесь к северу». Et Yahweh me dit: vous avez assez tourné autour de cette montagne. Reprenez la direction du nord. Видите, Vous voyez? иногда мы по тем из-за того или другой ситуации мы попадаем около какой-то горы или какой-то ситуации, и мы там стоим и вращаемся, крутимся вокруг, крутимся и крутимся, крутимся и крутимся. Et parfois, il arrive de certaines situations que nous arrivons devant une montagne et nous tournons tout autour, tournons tout autour. И точно так же, как и с Израилем. Et de la même façon avec le peuple juif, Бог сказал, довольно, хватит, полно вам тут крутиться. Dieu leur a dit assez de tourner Что вы autour. вращаете, от того, что ты вращаешься вокруг горы, ну, гора же не меняется от того, что ты вокруг горы вращаешься. Или Le fait que tu tournes autour de la montagne ne change pas, ne bouge pas. Бог говорит, довольно, хватит. Dieu dit assez. Потому что, как люди, Parce que comme humains, нам хорошо, il est bon pour nous когда что-то хорошее получается у нас. et quand il y a quelque chose de bon qui nous arrive. И, конечно, плохо, когда что-то плохое случается Et с bien нами. sûr que ce n'est pas bon pour nous quand il y a quelque chose de mauvais qui nous arrive. Но дело в том, что для развития, Mais il est important pour le développement, даже то, что хорошо с тобой случилось, на каком-то моменте ты должен это хорошо оставить и идти дальше. même ce qui a été bon qui est arrivé avec toi, à un certain moment, tu dois laisser ça pour continuer la vie. Потому что это хорошо, которое стало с тобой, через время это будет привычным. Ты должен идти дальше. Et parce que ce qui a été bon qui est arrivé avec toi, avec le temps, ça sera une habitude, tu dois laisser et continuer. То есть, чтобы, как мы говорим, развиваться. Comme on le dit, pour se développer. В Библии мы видим ситуации, когда на горе преображения, Et dans la Bible, nous regardons sur la montagne de transformation et transfiguration. И мы знаем эту историю. Ну, Иисус конечно, был cette там с histoire. учениками своими. Jésus était là-bas avec ses disciples. И он написано там, он как его лицо поменялось, и тогда был голос выше, ну я как бы детально не откажу. Il est écrit que là-bas que sa face a changé, on a entendu une voix du ciel. Но, знаете, Mais vous настолько savez- хорошо было там, что один из учеников, Петр, говорит, ну давайте, ну, останемся здесь. Tellement qu'il s'était bien là-bas qu'un des disciples, Pierre, leur dit, mais nous allons demeurer ici. Давайте останемся здесь. Nous allons demeurer Здесь ici. классно. Ici, c'est bon pour nous. Иисус сказал, нет, Jésus a dit non. нет, Non, мы должны пойти. nous devons partir. Потому что если бы они остались, если, хорошо, допустим, они остались бы там. Et, par exemple, supposons s'ils étaient restés là-bas, demeurés là-bas. Иисус бы не пришел до конца своей миссии. Jésus ne pouvait pas aller jusqu'à la fin de sa mission. И минимум, только из этой горы они спустились, там был человек одержимый. Папа принес своего сына, которого бросали, который был страдал эпилепсией. Et vous savez, le minimum qui a été que quand ils sont descendus de cette montagne, il y a un papa qui avait apporté son enfant qui souffrait de l'épilepsie. То есть, Ça veut dire, если ученики, если бы Иисус только, так скажем, послушал своим ученикам, и тут классно, давайте и тут останемся, то ничего в дальнейшем не произошло бы. et si Jésus avait écouté ce que Pierre avait dit, que nous allons demeurer ici, si c'est bon, on voit que avec ce qui s'est passé, cela ne devait pas arriver. Насколько важно, Il est important, что даже когда что-то хорошее, même si tu es dans quelque chose de bon, мы понимали, que nous что comprenons, нам нужно идти дальше. У Бога всегда есть лучше. et que nous avons besoin d'aller un peu plus parce que Dieu a toujours quelque chose de meilleur.
Amen. Amen. И, конечно, И bien если sûr. пример о чем-то плохом, Et un exemple, s'il y a quelque chose de mauvais, понятно, и тут, что перемены, они нужны. et on comprend ici que les changements, ici, on en a Но besoin. дело в том, что перемены, они приносят дискомфорт. Что когда было хорошо, что когда было плохо. Et le problème est que les changements apportent un disconfort, même si tu étais dans le bon ou bien dans le mauvais. Потому что когда тебе хорошо, Parce que quand tout va bien, ты не хочешь оставить эту комфорт, зона комфорта. tu ne veux pas délaisser cette zone de confort. Где тебе все известно, Là où toi, tu connais tout, все захвачено, et tu comprends ты tout, знаешь все ходы и выходы. tu connais toutes les sorties et toutes les entrées. Но когда тебе, то есть я имею в виду, в этой ситуации перемены, ты не хочешь их делать. Et dans cette situation, les changements, tu ne veux pas les faire. Потому что тебе хорошо сейчас в этом состоянии. Parce que c'est bon pour toi dans la situation, dans l'état où tu te trouves actuellement. Когда тебе плохо, Quand ça va mal chez toi, также трудно, потому что тебе, как сказать, не тяжело оставить, но тебе уже тяжело эту ситуацию. То есть, как сказать, шаги будут нелегко их сделать, потому что тебе, во-первых, тебе трудно, ты или в депрессии, или какая-то ситуация, тебе еще просят, что какие-то шаги еще делать. et vous savez, quand tu es dans une mauvaise situation, là où tu as des problèmes, il est difficile pour toi de faire des pas, parce que la elle-même, elle est difficile, tu n'as pas assez de force pour faire ce pas. Но наша тема сегодня, Mais notre thème aujourd'hui, перемены в жизни человека. les changements dans la vie d'une personne. Перемены необходимы. On a besoin de changements. Перемены нужны. On a les changements sont Мы не можем importants. обойтись без перемен. Nous ne pouvons pas vivre sans les changements. И давайте мы с вами откроем Евангелие от Марка. Et nous allons ouvrir avec vous l'évangile de Marc, Известная история. une histoire reconnue. Но я убежден, что Бог благословит нас. Je suis convaincu que le Seigneur va nous bénir. Амен. Amen. Марка 4. L'évangile de Marc, le chapitre 4. Я читаю с 33 стиха. Je lis à partir du verset 33. И таковыми многими притчами проповедовал им слово, сколько они могли слышать. C'est avec de nombreuses paraboles de ce genre qu'il leur donnait l'enseignement selon qu'ils étaient capables de l'entendre. Без притчи же не говорил им, а ученикам наедине изъяснял все. Et il ne leur parlait pas sans parabole, mais en particulier, il expliquait tout à ses disciples. Вечером того дня сказал им, Ce jour-là, le soir venu, il leur dit, переправимся на ту сторону. passons à l'autre rive. И они, опустивши народ, взяли его с собою. Как он был в лодке, с ним были и другие лодки. Ayant laissé la foule, ils l'emmenèrent tels qu'ils étaient dans la barque et d'autres barques. И поднялась великая буря. Волны били в лодку, так что она уже наполнялась водою. Or, il se fit un grand tourbillon de vent, et les vagues se jetaient dans la barque, en sorte que déjà la barque se remplissait. А он спал на корме, на возглаве. Его будут и говорят ему, «Учитель, неужели тебе нужды нет, что мы погибаем?» Lui était à la poupe, dormant la tête sur le coussin. Ils le réveillent et lui disent, Maître, n'avez-vous point de souci que nous périssons? И встав, он запретил ветру. И сказал морю, «Умолкни, перестань». И ветер утих, и сделалась великая тишина. S'étant réveillé, il commanda avec force au vent et dit à la mer, Tais-toi, silence. Et le vent tomba, et il se fit un grand calme. И сказал им, что вы так боязливы, как у вас нет веры? Il leur dit, Pourquoi êtes-vous ainsi peureux? Как они вошли в лодку? Avant qu'ils soient rentrés dans la barque, Я специально прочитал немножко выше этой истории. j'ai lu spécialement un peu plus au début de cette histoire. Написано, что он учил их. Il est écrit qu'il leur enseignait, Он объяснял им. il leur expliquait. И в Евангелии от Матфея, когда перед этой историей, там идет ряд именно чудеса, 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 чудеса. Dans l'évangile de Matthieu, avant cette histoire, il y a différentes miracles. Нам нужно знать, Nous avons besoin de Братья и connaître. сестры. Frères et sœurs, всегда есть Toujours. теория, il y a toujours la théorie, и всегда придет практика. il y aura toujours la pratique qui va venir.
Jest vremea teorii. Il y a le temps de la théorie. Jest vremea care mi možem govorit. Quand il y a le temps quand tu veux parler Što? U mine vera este. et que moi j'ai la foi, Ja mogu to. je peux ceci. Prelviom sa. Nous allons passer au Este travers. vremea когда приходит по-настоящему испытание. Il y a des moments quand il y a cette difficulté arrive. И вот, Et voilà. Иисус Et Jésus говорит им, leur dit, переправимся. passons, То есть, переправимся. nous allons passer. Но они здесь, Ici, eux, они уже говорят, погибаем. ils disent que nous sommes en train de périr. Одно, когда у тебя есть слово, Une chose, c'est quand tu as la parole, другое слово, когда ты держишься словом, когда приходит испытание. et l'autre, quand tu retiens cette parole, quand il y a une épreuve qui arrive. В Матфея до этой истории Dans Matthieu, avant cette histoire, Иисус также им говорил притчи Jésus leur a également partagé une parabole. о том, что есть дома, которые строятся дом строится на песке и дом на камне. То есть это все перед этой историей. Et qu'il y a des maisons qui se construisent sur la pierre et d'autres sur le sable. Tout И ça, он c'est avant говорил cette им, histoire. что Il leur ветер disait, поднялся et que le vent s'est élevé и пошел против этого дома и et qui против est того дома. parti contre cette maison et contre l'autre maison. И устоял Et a résisté именно дом, который был построен на камне. la maison qui était construite sur la pierre. Дорогие, Bien-aimés, на чем вот мы строим свою христианскую жизнь? sur quoi nous construisons, nous bâtissons notre vie chrétienne? На чем мы строим свои дома? Sur quoi nous bâtissons nos maisons? Иаков говорит, Jacob dit, что испытание нашей веры производит терпение. l'épreuve de notre foi nous donne la patience. Amen. Amen. То есть, испытание нашей веры должен производить терпение. Ça veut dire que l'épreuve de notre foi doit nous donner de la patience. Другими словами, En d'autres mots, Иаков утверждает, Jacob est en train de confirmer что наша вера будет испытана. que notre foi sera éprouvée. Но как результат, Et comme résultat, у нас не должно быть не веры, но у нас должно быть терпение. То есть мы остаемся в вере, но мы не сдаемся. nous n'allons pas avoir le manque de foi, mais nous allons demeurer dans la foi et nous n'allons pas nous rendre. Апостол Петр говорит, L'apôtre Pierre déclare, важно, il est чтобы important испытанная вера ваша оказалась драгоценной. et que la foi éprouvée devienne chère. То есть он говорит об испытанной вере. Il parle de la foi qui a été éprouvée. Вера есть вера, когда она испытывается. La foi est la foi quand elle a été éprouvée. Вера La foi испытывается. est toujours éprouvée, mise à l'épreuve. Поэтому ученики здесь, Voilà pourquoi les disciples ici, они услышали ils ont entendu, не слова ободрения, pas les paroles d'encouragement, не слова благодарности. pas les paroles de remerciement. И они даже могли обижаться. Ils pouvaient même s'énerver. Je dis, c'est quoi? Ты благодари Бога, что ты не утонул с нами вместе. Merci le Seigneur que tu t'es pas noyé avec nous ensemble. Кстати, мы могли бы тебя оставить в корабле и сами прыгнуть и плавать. Nous, on pouvait te laisser dans la barque et sauter dans la mer et te laisser dans cette barque te noyer. Но мы такие хорошие. Mais nous sommes tellement bons Мы о тебе подумали. que nous avons pensé à toi. Мы тебя разбудили. Nous t'avons réveillé. На самом деле, En réalité, они его разбудили. ils l'ont réveillé. Да, они как бы о нем думали, но больше всего они о себе думали. Et oui, bien qu'on pense qu'ils ont pensé à lui, mais ils ont pensé à eux-mêmes. Amen. Amen. Потому что они ожидали от него Parce qu'ils attendaient de lui шаги решения этого вопроса. les pas de la résolution de cette question. И Иисус говорит, Et Jésus leur dit, почему у вас нет веры? pourquoi vous n'avez pas de foi? Послушайте, Écoutez-moi, в течение дня pendant tout le long de la journée, было слово, il y avait la parole. потом пришел вечер Après, c'est le soir qui est arrivé. для переправки.
Il y a maintenant le soir qui est arrivé pour passer de l'autre côté. Jest всегда вечер. Il y a toujours un soir. Есть вечер. Il y a toujours un soir. Есть вечер. Il y a toujours un В soir. жизни каждого Dans человека la vie de chaque personne, есть вечер. il y a toujours un soir. Не только день, Pas juste le jour. когда кормят 5000 человек хлебами, когда чудеса, когда все. Есть вечер, когда уже Слово Божье не по отношению к другим, а по отношению к вам. Et ce n'est pas juste le jour quand on nourrit 5000 personnes, quand il y a des miracles, mais il y a un soir quand il arrive, quand la parole de Dieu, ce n'est pas pour les autres personnes, mais plutôt pour vous. Когда именно ты должен видеть чудо в твоей личной жизни. Et c'est seulement toi qui dois voir le miracle dans ta vie personnelle. Есть вечер. Il y a un soir. Есть вечер. Il y a un soir. Есть вечер, Il y дорогие. a un soir, mes chers. Если ты и я, нам кажется, что христианская жизнь не должен быть вечер, мы обманываемся. Et si vous pensez, toi et moi, que dans la vie chrétienne, il ne doit pas avoir un soir, nous nous trompons. Есть вечер. Il y a un soir. Но самое интересное, Mais ce qui est intéressant, святые Божьи люди, mais les bien-aimés, Христос был с ним в этой лодке. le Christ était avec eux dans cette barque. Если Иисус сказал, что переправимся, Et si Jésus a dit, passons à l'autre rive, и если Иисус до этого говорил, что я должен умереть, si Jésus avait dit avant cela que je vais mourir, то я могу допустить, что они могли бы умереть, если бы Иисус не был с ним. Но так как Иисус был с ним, из-за Иисуса точно они бы не умерли. je peux me permettre de dire que si Jésus n'était pas avec eux, ils pouvaient mourir. Mais comme Jésus était avec eux, ils ne pouvaient pas mourir. Вы помните апостол Павла? Vous vous rappelez l'apôtre Paul? Он сказал, Il a dit, я здесь. je suis ici. Я должен предстать перед Кесарем. Je dois être devant le caisse. Из-за меня не бойтесь, никто не умрет. Du fait que je suis là, n'aie pas peur, personne ne va mourir. То есть, из-за того, знаете, иногда Et vous savez, parfois, ну, важно быть с правильными людьми. vous savez, c'est très important d'être avec des bonnes personnes На правильном месте. et au bon endroit. Некоторые люди умерли, потому что они были на правильном месте в неправильное время. D'autres personnes sont mortes parce qu'ils n'étaient pas à la bonne place, pas au bon moment. Проходил мимо, там какие-то бандиты, какая-то сколько бандитов, там, ну, ты не знал, ты пришел себе купить пить чай. Tu es en train de passer, il y avait pas même des bandits qui étaient là-bas, tu venais acheter le thé. Ты не знал, что там у них сколько. Tu ne savais pas que là-bas, ils sont en train de se discuter. И ты просто пришел пить чай. И все тихо, все чай пьют. Et tu es venu, tu prenais le thé et tu étais calme, tout le monde Приходит prenait le другая thé. банда. Et il y a une autre bande de bandits. Начинается там между ними, как его, ну, разборки. Et ils commencent à se discuter entre les Ты deux bandes. просто оказался там нехотя. Et toi, tu t'es retrouvé dans cet endroit parce que tu ne le voulais pas. Есть также люди, Il y a aussi des personnes, я бы такие примеры уже здесь говорил в церкви, j'avais déjà pris cet exemple ici à l'église. взяли в заложниках людей. On les a pris en otage. И среди них Et parmi eux, был и евреи. il y avait un juif. Вот. Евреи разработали такую, как сказать, операцию провели, что они пришли. То есть вот все остальные, ну, другие страны, я не умоляю какие-то страны, я просто показываю, ну, как оно бывает, как оно было. Et comme la situation était là, comme il y avait un juif, le gouvernement juif a fait une telle stratégie. Они все сделали, Ils что ont tout они fait. отправили самолет, который... Ils ont envoyé un avion. То есть, как называется, ну, как специальный как, отряд, Ils ont envoyé une équipe spéciale который пришел, который освободил. qui a libéré. Ну, так как они были с тем человеком, которого нужно было, то есть они спаслись фактически благодаря тому, что среди них был этот человек. Étant donné qu'ils étaient venus pour libérer ce juif, les gens qui étaient également en otage ont été libérés parce qu'ils étaient avec eux. Вы помните Иона? Vous vous rappelez de l'histoire de Ion Иона, Библия. dans la Bible, Jonas. Те люди, из-за чего мы погибаем? Что? Les gens disent, mais Из-за Иона. de quoi nous mourons? C'est à cause de Jonas. Там из-за Иона они чуть не погибли, тут из-за Павла они были спасены. Ici, à cause de Jonas, les gens pouvaient mourir, mais de l'autre côté, à cause de l'apôtre Paul, ils étaient sauvés. Аминь.
Amen. Naskолько важно, Il est important. Христос был с ним. Le Christ était avec eux. Христос не должен умереть тот день. Le Christ ne devait pas mourir ce jour. Это не был план Божий для Христа умереть тот Ce день. n'était pas le plan de Dieu pour que le Christ Нет, puisse нет и mourir. нет. Non, non, non. Но это не означало, Et cela ne voulait pas dire что ветер не наступит, что штормы не поднимутся. que le vent n'allait pas s'élever, que le tourbillon n'allait pas s'élever. Поэтому, когда что-то поднимается против тебя в твоей жизни, Voilà pourquoi quand il y a quelque chose qui s'élève contre toi dans в ta твоей vie, семье, в твоем dans доме, в ta твоей famille, работе, dans нет ta maison, разницы. au travail, pas de différence. Иногда люди говорят, Parfois les gens как, disent, если бы он был верующим, comment s'il était если chrétien, по-настоящему он был, как у него такой случай с ним? si en réalité il était chrétien, comment ceci pouvait lui Если он был arriver? с Богом, как? S'il était avec Dieu, comment? Извините. Excusez-moi. Как у него еще до сих пор нет процветания, он с Богом ходит? Comment jusqu'à présent il n'a pas encore un succès financier, il marche avec Dieu? В Библии написано, La Bible est écrite. однажды Иисус был с учениками своими, Un jour, Jésus était avec ses disciples и народ был вокруг них. et le peuple était autour d'eux. И уже где-то 2-3 дня народ ничего не ел. Ça faisait déjà 2-3 jours que la foule n'avait pas mangé. Они были возле Христа, но они не Mais ели. ils étaient à côté du Christ, ils n'avaient pas Уже mangé. ученики уже, ну, Господи, ну. Les disciples ont dit, mais Seigneur, qu'est-ce qu'on doit faire? Regarde. Вы понимаете, то есть Vous comprenez? христианская жизнь, она интересная. La vie chrétienne, elle est intéressante. Тот факт, что ты Божий ребенок, не означает, что у тебя не будет... это не, как сказать, не гарантия, что у тебя не будет проблем. Le fait que tu es un enfant de Dieu, ce n'est pas une garantie que tu n'auras jamais de problèmes dans Вот la именно vie. из-за этого у многих вера охлаждает. Et c'est de cela que les gens, beaucoup, perdent la foi. Потому что они не понимают правильно христианскую жизнь. Parce qu'ils ne comprennent pas très bien la vie chrétienne. И когда они видят такие ситуации, Et quand ils voient ce genre de situation, допустим, сейчас вот, пророк Тиби Джошуа умер. par exemple, maintenant, le prophète Tibi Joshua est décédé. Тиби Джошуа умер. Tibi Joshua est Когда я décédé. потом услышал, один пастор, ну-ка, написал, я говорю, как? Vous savez, quand j'ai entendu quand un pasteur m'a écrit ça, j'ai dit, mais comment? Ну, ты понимаешь, о ком ты говоришь? То есть, как Je знаете, сразу... comprends de quoi tu parles. Потом он мне сказал, он же тоже человек. Non, après, j'ai dit, mais oui, lui aussi, c'est une personne. Вы понимаете, то есть, Vous вот. comprenez? Но от этого теперь сказать, если бы Бог был Богом, что он сделал? Я не уже Бога не верю, потому что Тиби Джошуа умер. Alors, tu n'as pas dit que maintenant Dieu n'est pas Dieu parce que avec tout ce qu'il a fait, le prophète Tibi Joshua n'allait pas mourir, que je ne vais pas croire en Dieu. Извините, если бы так, Excusez-moi si c'était comme ça. извините, а где Петр? Où est Pierre? А где Иоанна? Où est Jean? Где Павел? Où est l'apôtre Paul? Вы понимаете, о чем речь Vous идет? comprenez de quoi on parle? Но если бы так, Et si c'est comme ça, где апостол? Мы скажем, Où мы с sont les вами, apôtres? мы как-то мы его не видели, там мы Ok, как-то мы издалека с его, поверили. on n'a pas vu de Они loin. с ними ходили, вот, mais вот, eux, ils ont живем. marché avec lui. Они тоже Eux ici умерли. sont décédés. Вот, если вера человека именно на такие вещи, как бы, основывается, Si la foi d'une personne se base sur ces choses, этот человек, у него постоянно будут такие волны, его вера. cette personne va toujours avoir des vagues dans sa foi. Как это Бог? Comment Dieu? Comment? Все, я падаю. Tout, je Я tombe. уже не верю, я Moi потерял aussi, je ne веру. crois pas. J'ai perdu la foi. Все. C'est Потом tout. там какая-то ситуация. Après une situation, Бог есть, il Бог dit есть. Dieu est là, Потом Dieu est другая là. ситуация. Ну Après une точно, situation, нет, non, Dieu n'est pas là. извините, Excuse-moi. эти горки, христианские горки, Et ces montagnes chrétiennes, святые, bien-aimées, наша вера notre foi должна основываться на Слове Божьем. doit être basée sur la parole de Dieu. Аминь. Amen. На Слове, как Бог сказал. Sur la parole, comment Dieu a décrété. Я могу видеть вокруг меня Je peux voir autour de moi какие-то ситуации. quelques situations. Иногда бывает, как Parfois, il он arrive. верующий, Comment on peut dire, он comment мог lui так chrétien, согрешить. il peut pécher de la sorte. Как он Comment он lui, мог так. il peut pécher de la sorte. Ответ мой простой. Ma réponse est simple. Важно, Il est important чтобы ты так не сделал, как он сделал. que toi, tu ne puisses pas agir comme lui, il a agi. И все. Et c'est tout. Теперь все. Я бросаю церковь, я бросаю все, я больше не верю. Maintenant quoi? Je laisse l'église,
je laisse tout, maintenant je ne crois plus. Честно, мне так жалко Богу. Vous savez, en vérité, j'ai tellement pitié de Dieu. Потому что на небе там, от того, что ты сказал, что я больше не верю, Бог там просто там небеса наполнены слезами. Трон Бога тонет в слезах от Бога, потому что ты сказал, что просто больше не верю в Него, все. Le fait que tu as dit que tu ne crois plus en Dieu, dans les cieux là-bas, le trône de Dieu est tellement rempli de larmes que le monde céleste est vraiment en larmes parce que toi, tu ne crois plus. Comprenez une chose. Нам Бог нужен. C'est nous qui avons besoin de Dieu. Нам Он нужен. C'est nous qui avons besoin de lui. Amen. Amen. И когда Он говорит тебе, переправимся, Et quand il dit passons à l'autre rive, надо доверяться Ему, что мы переправимся. il faut lui faire confiance que nous allons passer. Но в этой переправке Mais dans ce passage, твоя вера, ta foi, она будет испытана. ta foi sera éprouvée. Твоя вера будет испытана. Ta foi sera éprouvée. Есть время, когда ты получаешь слово. Il y a un temps quand tu reçois la parole, Но есть вера, есть время, il y a un temps когда слово, которое ты слышал, quand la parole que tu as entendue, возможно, ты проповедовал, peut-être que tu avais partagé, prêché, вот, ты toi, будешь испытана этим словом. tu seras éprouvé par cette parole. Тогда мы смотрим проповедь твоя и практическую жизнь. Et Как en оно? ce moment, nous allons voir ta prédication et ta vie pratique. Comment tu la vis? Amen. Amen. Мы все проходим ситуации. Nous tous, nous passons au travers des situations. И Христос говорит, Et le Christ nous dit, где ваша вера? où est votre foi? И мы можем понимать, что они до конца не понимали, кто Христос. Et nous pouvons voir ici, jusqu'à la fin, ils ne comprenaient pas qui était le Потому что Christ. ниже потом они сами друг другу задают вопрос, кто это за человек, что даже и ветер, и все ему повинуется. Parce que nous regardons vers la fin, ils se posent la question entre eux, quelle est cette personne que même le vent, que le tourbillon puisse l'écouter? Для учеников Pour les disciples, они уже видели умножение хлебов. ils ont vu déjà la multiplication des pains, Они уже видели исцеление. ils ont vu les guérisons, Они видели освобождение. ils ont vu la délivrance, Они видели многие вещи. ils ont vu beaucoup de choses. Они знали, что он имеет власть Ils savaient qu'il avait le pouvoir над этими вещами. sur ces choses. Но они еще не видели пример с природой. Ils n'ont pas encore vu un exemple avec la nature. Аминь. Amen. То есть их ответ означает, что за человек? Мы знаем, что то, что хлеб там он исцеляет, то понятно. Но чтобы и ветер, и погода ему повинуется, ну как? Et leur réponse voulait dire que oui, nous savons que le pain, il avait le pouvoir, il peut faire des miracles. Mais ici, et la nature, le vent et la température est en train de respecter ce qu'il a dit. Это 41 стих. И убоялись страхом великим, и говорили между собой, кто же это, что и ветер, то есть, понимаете, то есть, то понятно, мы видели, мы знали. Ну, и ветер, ну как? Ils ont dit que ce qu'il a accompli là-bas, oui, nous on a vu, mais et le vent, mais comment? Потому что мы с вами, Parce que vous et мы moi, ограничиваем Христа того чуда, который мы получили. nous sommes en train de limiter le Christ par rapport au miracle que nous avons reçu. Если он дал мне хлеб, S'il m'a donné le pain, я думаю, что он только хлеб дает. je vais penser qu'il donne seulement le pain. Если он дал мне дом, S'il m'a donné la maison, я буду думать, что он только дома дает. je vais penser qu'il donne seulement les maisons. Нет. Non. Он тоже, он дает и хлеб дает. Il est le même qui donne et le pain. Он тот же, который дает дома. Il est aussi le même qui donne les maisons. Он тот же, который исцеляет. Et le même aussi qui guérit. Он тот же, который освобождает. Il est le même qui libère. Другими словами, En d'autres mots, если я в какой-то сфере еще не пережил силу Божью, это не означает, что он там не действует в этой сфере. et si dans une sphère de ma vie, je n'ai pas vu la main de Dieu, ça n'est pas dit qu'il n'est pas dans cette sphère. Аминь. Amen. Ученики ограничивали. Les disciples le limitaient. Поэтому Иисус говорит, у вас где ваша вера? Voilà pourquoi Jésus le dit, où est votre foi? Почему вы верили в то, что я делал раньше? Pourquoi vous avez cru de ce que j'avais fait avant? А в это не можете верить. Et dans ça, vous ne pouvez pas croire. Я тот же самый Христос. Je suis le même Я Christ. тот же самый учитель ваш. Je suis le même maître. И дорогие, Et bien aimé, сегодня я хочу сказать тебе, aujourd'hui je veux te dire, я хочу сказать себе, je veux me dire, мы
переправимся на тот берег. Nous allons passer à l'autre rive. Мы переправимся на тот берег. Nous allons passer à l'autre rive. Мы переправимся на тот берег. Nous allons traverser à l'autre Есть rive. берег, где мы каждый день просто в проклятии. Но послушайте, есть другой берег, он есть у Il Бога. y a une rive là où il y a tous les jours toujours des malédictions. Mais écoutez-moi, il y a une autre rive. И Бог желает, Et Dieu désire чтобы ты и я, que toi et moi, мы достигли другой берег. et que nous puissions traverser pour aller dans Другой l'autre берег, rive. наши берега, они отличаются. L'autre rive, nos rives sont différentes. Может быть, берег мой, это, допустим, это берег прощения. Вдруг я не прощаю, теперь мой берег, я должен перейти, чтобы начинать прощаться. Et peut-être ma rive, c'est parce que je ne pardonne pas. Alors je dois traverser aller dans cette rive pour commencer à pardonner. Может быть, у тебя берег, как сказать, ну, я не знаю, ну, вы понимаете, то есть, ну, что угодно, то есть, они отличаются. Vous savez, ta rive, bon, ça peut être peu importe, mais elles sont différentes. Может быть, твой берег, допустим, там, сейчас нищета слишком, ты должен перейти в другой берег, где будет благословение. Peut-être tu te trouves dans la rive là où tu as beaucoup de besoins qui ne sont pas remplis, que tu dois passer dans l'autre rive là où il y a les bénédictions. Может быть, это берег, там, где болезни, ты надо перейти в берег, где есть исцеление. Не исцеление, потому что в смысле здоровья, берег это берег болезни, другой берег это берег здоровья. Peut-être tu te trouves dans la rive là où il y a la maladie et tu dois traverser pour aller dans l'autre rive là où il y a la guérison. И вот в этом переходе Et dans cette traversée, тебе и мне, нам нужно toi знать, et moi, nous avons besoin de connaître что тот же самый Иисус Христос, que le même Jésus-Christ который давал нам с тобой пончики, et qui nous donnait à manger, les beignets, les les пончики, beignets, он может дать тебе il peut te donner, завод по изготовлению муки. il peut te donner les usines qui fabriquent la farine. Ou bien même pâtisserie. Il peut, поймите, то есть он не ограничен, Бог. Il n'est pas un Dieu limité. Амен. Amen. Не ограничивай Бога. Tu ne dois pas limiter Dieu, Но послушай то, что Он говорит тебе. mais écoute ce qu'il est en train de te Дорогая dire. церковь, Chère Église, нам нужно перейти, nous avons besoin de traverser, оставить какие-то неурядицы, de laisser certaines choses qui nous retiennent. des petites... Слышал, знаешь. Знаешь, да. Les petits bruits, les petits parler là. Оставить. Nous devons les délaisser. Есть другой берег. Il y a l'autre rive. Есть другой берег. Il y a l'autre rive. Потому что Бог желает вести нас Parce que Dieu veut nous conduire в другой берег. pour traverser l'autre Берег rive. устройства, а не неустройства. La rive là où tout est déjà accompli, fait correctement, pas là où ce n'est pas encore fait. В наших семьях, famille. в наших отношениях, Dans nos relations, с нашими детьми avec nos enfants, есть также другой берег. il y a aussi une autre rive. Наши дети, Nos enfants, они ангелы, ils sont nos anges. они ангелы, Ce sont des anges. они ангелы. Ce sont des anges. Это провозглашение. Et Они c'est ангелы, une déclaration, ce sont des anges. они ангелы. Ce sont des anges. Но нам нужно перейти на другой берег, где они будут по-настоящему ангелами. Nous devons traverser pour aller dans l'autre rive, là où ils devraient être en réalité des vrais anges. Amen. Amen. Но для перехода, вот, этот момент перехода, Mais pour traverser ce moment de traverse, мне нужно прощать. j'ai besoin de pardonner. Мне нужно сердце Отца. J'ai besoin du cœur du Père. Точно как Бог. De la même façon que Dieu, Не забудьте, в прошлый раз он папа смотрел на Якова, но Яков был одет как Исав. Он смотрел на него, он благословил, потому что он думал, что это Исав. Точно так же мы смотрим на наших детей, мы смотрим, он это натворил, это натворил, это натворил. Мы смотрим на Иисуса. et comme la prédication passée, le père qui regardait à Jacob, nous également, on peut voir que l'enfant a fait beaucoup de choses, mais quand nous le regardons, c'est comme le père regarde à Jésus-Christ. Ты уже поднял, Tu as déjà soulevé la main подзатыл, поднял. pour lui donner quelque chose. И тут смотри, Иисус. Tu regardes, tu dis Jésus. Господь Иисус, аллилуйя. Seigneur Jésus, tu dis Аллилуйя Alléluia. тебе, Иисус. Я просто поднимаю руки, чтобы прославить тебя. Je Аллилуйя. lève les mains juste pour t'adorer. Ну, я шучу, конечно. Но вы понимаете, Vous то comprenez есть de quoi je dis? другой берег всегда нужно какие-то усилия.
Pour passer à l'autre rive, on a toujours besoin d'un effort. Tu ne peux pas aller. Tu ne peux pas juste être couché Il y a Perekaju Drugo Bereg. et que je traverse, je vais dans l'autre rive. Toi, tu es utonish. Mais c'est bien sûr que tu vas te noyer. Et ta touch. Ça, c'est sûr. Drugo Bereg. L'autre rive, Et ta Bereg, tu n'as pas samvadi. c'est la rive là où tu commences à faire sortir l'eau de la barque. Sans le Seigneur. Tu mets ton expérience et le Seigneur. Tu mets tout ensemble. Когда ты веришь, Quand tu crois и ты действуешь, et tu agis. есть другой берег. Il y a l'autre rive. Не оставайся на том берегу, где ты находишься сейчас. Ne demeure pas dans la rive là où tu te trouves actuellement. Выбор за тобой. C'est toi tu dois faire un choix. Выбор за тобой. C'est toi qui dois faire un choix. Выбор за тобой. C'est toi qui dois faire le choix. Но сегодня мы имеем слово. Mais aujourd'hui, nous avons la parole Перейти. de traverser. Перейти. De traverser. Перейти. De traverser. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Дорогие, Bien-aimés, есть другой берег. il y a l'autre rive. Потому что во время этого Бог с нами работает. Parce que en ce moment, Dieu travaille avec nous. Вот. Во время перехода Бог работает с нами. Pendant que nous traversons, Dieu travaille avec nous. Обычно Souvent, на другой берег à l'autre rive, там ждет нас чудеса Божьи. il y a Сила les Божья, miracles слава de Божья. Dieu, la gloire de Dieu, la puissance de Ученики Dieu. были там. Les disciples étaient là-bas. Они видели другие чудеса. Ils ont vu d'autres. Когда они перешли, Quand ils sont passés, à они l'autre пришли rive, в страну Гадаринскую. ils sont partis dans la ville de Gadaré. Так, где был одержим бесами человек. Là où celui qui était possédé. То есть Бог просят тебя перейти на другой берег, это просто чтобы там, не, Он хочет там тебе что-то показать. Но тебе придется попотеть, потрудиться, вот переходя. Но Он с тобой. Dieu te demandant de traverser, d'aller dans l'autre rive, parce que là-bas t'attends les miracles. Mais pour traverser, tu as besoin de transpirer, de travailler. Поэтому я хочу, чтобы сейчас мы помолились с тобой. Voilà pourquoi je veux que maintenant nous prions avec toi. Каждый молись за себя. Que chacun prie pour lui. Ты знаешь свою жизнь. Tu connais ta vie. Ты знаешь, как бы, вот, где ты стоишь сейчас. Tu sais là où tu te tiens maintenant. Я просто хочу, чтобы ты сказал. Je veux seulement que tu puisses dire. Я перехожу на другой берег. Je traverse à l'autre rive. Amen. Amen. Я перехожу на другой берег. Je traverse dans l'autre rive. Я перехожу на другой берег. Je traverse dans l'autre rive. И запомни, Et retiens. переходя, Traversant, ты не утонешь. tu ne vas pas te noyer. Потому что у учеников было всегда осознание, что учитель там. Parce que les disciples avaient toujours la connaissance que le maître est là-bas. Когда они попытались своим опытом, не получилось. Et quand ils ont essayé avec leur espérance, ça n'a pas И fonctionné. воду бросали, и ничего не получилось. Ils ont fait sortir l'eau de la barque et ça n'a pas fonctionné. Они пришли. Рави, учитель. Ils sont venus, Rav, maître. Это важно. Il est important. Аллилуйя, Господь Бог, мы благодарим Тебя. Alléluia, Seigneur Dieu, nous te remercions. Мы превозносим Твое имя. Nous Спасибо Тебе, élevons ton nom. Господь. Merci, Seigneur. Господь, Ты сказал учениками, переправимся на другой берег. Seigneur Dieu, tu as dit à tes disciples, traversons, passons à l'autre rive. Переправимся. Traversons, passons, Переправимся. passons. И сегодня, Боже, как церковь, мы приняли это слово пророческое. Et Seigneur, aujourd'hui, comme Église, nous avons reçu de façon prophétique cette Мы parole. принимаем пророческим образом это слово, что мы переходим на другой берег. Et nous prenons cette parole de façon prophétique que nous traversons à l'autre rive. Мы переходим на другой берег. Nous traversons à l'autre rive. Мы переходим на другой Nous берег. traversons à l'autre rive. Мы оставляем берег проклятия. Мы переходим на берег Nous благословения. délaissons la rive de la malédiction pour traverser à la rive Мы de la переходим bénédiction. из берега одиночества в берега полноценности внутри себя. Et nous laissons la rive là où nous étions seuls pour aller dans la rive là où nous sommes complets. Мы оставляем берег постоянных забот и проклятий внутри себя проблемы в берег там, где есть мир Божий. Et nous laissons tout la rive de tous les problèmes dans notre cœur, le manque de paix, pour aller dans la rive là où il y a la paix. Мы оставляем берег
tam, gdy jest niepraszenie i переходим в берег там, где есть прощение. Et nous délaissons la rive là où il y a le manque de pardon pour traverser, aller dans la rive, il y a le Мы pardon. оставляем берег, где есть безденежье, нищета, беднота, в берег там, где есть процветание, благословение, изобилие. Et nous délaissons la rive là où il y a la pauvreté, le manque de finances pour aller dans la rive là où il y a le succès financier et il y a la richesse. Мы оставляем берег там, где смерть есть, и мы переходим на берег там, где есть жизнь. Et nous délaissons la rive là où il y a la mort pour aller dans la rive là où il y a la vie. Мы переходим на берег там, где есть чудеса и знамения Et Божьи. nous traversons dans la rive là où il y a le miracle de Dieu. Где проявляется слава Божья. Et là où il y a la gloire de Dieu qui se fait voir. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Что Seigneur. как церковь, Comme église, мы переходим на другой берег. nous traversons dans l'autre rive. Берег устройства, La rive là où nous pouvons tout берег accomplir. созидания, La rive là où nous serons берег remplis. единства. La rive là où nous sommes en unité. Господь Бог, Seigneur Dieu. берег, где сила Божья будет проявляться в La церкви, rive là où la puissance de Dieu где sera manifestée чудеса dans l'église. Божьи будут проявляться, Là où les miracles de Dieu vont Берег. La rive. где Иисус Христос Là où Jésus-Christ будет прославлен во всем и sera всеми. glorifié en tout et par tous. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Мы Seigneur. переходим на другой берег. Nous traversons pour aller dans l'autre rive. Когда мы увидим спасенных людей, Et quand on voit les gens qui sont мы увидим sauvés, возвращение людей, которые отстыли. et nous allons voir les gens qui vont revenir, ceux qui étaient tièdes. Мы увидим, что другие церкви также умножаются и укрепляются. Et nous allons voir que d'autres églises également grandissent, se Мы multiplient. переходим на другой берег. Nous traversons pour passer à l'autre И rive. как церковь в этом городе, Et comme église dans cette ville, мы переходим на другой берег. nous passons à l'autre rive. Берег взаимопонимания между служителями. La rive de la compréhension et l'entente entre les Берег serviteurs. единства, дружбы между церквями. La rive de l'unité et de l'amitié entre Мы les églises. провозглашаем это Nous déclarons cela во имя au Иисуса nom de Христа. Jésus-Christ. Во имя Au Иисуса. nom de Jésus-Christ. Во имя Au Иисуса. nom de Jésus-Christ. Есть другой берег. Il y a une autre И rive. мы переходим на этот берег. Et nous traversons, nous allons à la С rive. тобою, Иисус. Avec toi, Jésus. Ты с нами. Tu es avec Ты nous. на возглавье. Tu es en premier lieu. Иисус. Jésus-Christ. Даже если будут ветры, Même s'il va y avoir le vent, ты нам дал полномочия. tu nous as donné le pouvoir. Так, точно так же, как ты угрожал. De la même façon que tu as menacé. И мы угрожаем прямо сейчас. Et nous menaçons maintenant même. Именем Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Всяким силам зла, Toutes les бесам puissances и демонам, des démons которые поднимаются и атакуют нас, наши дома, наши семьи, нашу церковь, наши финансы, qui s'élèvent, qui attaquent nos maisons, notre église, nos finances, наши семьи. nos familles. Мы идем против этих демонов и бесов, и мы угрожаем, мы запрещаем им именем Иисуса. Nous allons contre ces démons. Nous les menaçons et nous les arrêtons au nom de Jésus-Christ. Мы угрожаем всяким духом, который принесет разделение в церкви. Nous menaçons tout esprit qui apporte la division dans l'église. Мы запрещаем этим духом. Et nous te demandons, Мы commandant de говорим, quitter. убирайтесь прочь. Nous te commandons, te disant, quitte. Мы говорим устройство. Nous disons que tout ce qui doit Мы говорим s'accomplir. Nous благословение. disons la bénédiction. Мы говорим созидание. Nous disons la conspiration. И мы говорим, Et nous disons чтобы Царство Божие, que le royaume de Dieu, Царство Божие, le royaume de Dieu, через чудеса и знамения проявлялось. qui se manifestait au travers des miracles et des prodiges, Благодарим nous te remercions за другой берег. pour l'autre rive, Берег помазания. la rive de l'onction. Да, Господь. Oui, Seigneur. Где каждый из нас, Là où chacun d'entre мы nous, будем осознавать nous allons reconnaître то помазание, которое мы получили уже от Святого. l'onction que nous avons déjà reçue. Когда будем осознавать помазание, которое мы уже приняли от Отца, Et quand nous allons reconnaître l'onction que nous avons reçue des pères, и мы будем действовать в этом et помазании. nous allons agir dans cette onction. Где мы будем возлагать руки на больных. Là où nous allons mettre nos mains Et sur они будут les исцелены. malades, ils seront guéris. Мы будем пророчествовать. Et nous allons prophétiser. Мы будем пророчествовать. Nous allons prophétiser. Мы будем молиться. Nous allons prier. Храмы будут ходить. Et les évangélistes vont marcher. Больные будут исцеляться. Et les malades seront guéris. Господь Бог. Seigneur Мы Dieu. будем пророчествовать. Et nous allons И prophétiser. нищета будет отходить. Et le manque d'argent va quitter les gens, la pauvreté.
Mi budem proroce, Et svate. nous allons prophétiser. Naši semi bud iseliaca. Et nos familles seront guéries. Drugoj bereg. L'autre rive. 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 Спасибо тебе, Seigneur. Господь. Мы переходим. Nous traversons. Мы переходим. Nous traversons. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Au nom de Христа. Jésus-Christ. Во имя Au Иисуса nom de Христа. Jésus-Christ. Амен. Amen. Святые, Bien-aimés, есть другой берег. il y a une autre rive. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Даже если тебе здесь хорошо, Même si ça va bien pour toi ici, есть другой берег. il y a une autre Где rive. лучше. Là où c'est mieux. Если плохо, Et si c'est mauvais, тем более en plus de cela, есть другой il берег. y a une autre rive. Есть другой Il y a берег. une autre rive. Стремись туда. Tu dois tout faire pour aller là-bas. Strémis tуда. Tu dois tout faire pour aller là-bas. Strémis tуда. Tu dois tout faire pour aller là-bas. Alléluia. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Аллилуйя. О, Господь, мы благодарим Oh Тебя. Seigneur, nous te remercions. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Спасибо Тебе, Иисус. Merci Jésus. Спасибо Тебе, Царь царей. Merci Roi des rois. Есть другой берег Il y для a нас. une autre rive Аллилуйя. для нас. Merci. Есть другой берег Il y a une autre rive в нашей жизни. dans notre vie. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Не такой, как Ты, Господь Иисус. Personne n'est comparable à toi. Не такой, как Ты, Иисус. Personne n'est comparable à toi, Не такой, Jésus. как Ты, Иисус. Personne n'est comparable à Не toi, такой, Jésus. как Ты, Иисус. Personne n'est comparable à toi, Есть Jésus. другой берег. Il y a une autre rive. Есть другой Il y берег. a une autre rive. Аллилуйя. Alléluia. Есть другой Il y берег. a une autre rive. Брат мой, сестра, есть другой берег. Mon frère, ma soeur, il y a une autre rive. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Есть другой Yes, берег. une autre rive. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Аллилуйя. Есть. Alléluia. Есть. Есть. Il y a, il y a, il y a, il y a. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Есть. Il y a une autre rive. Стоит туда пойти. Et tu as besoin d'aller là-bas. Стоит. Ça mérite d'aller là-bas. Стоит. Ça mérite de traverser. Стоит. Ça mérite. Прими решение. Prends la décision. Твердое решение. Prends une décision ferme. Шагать в направлении. Et marche dans cette direction. В направлении здоровья. Marche dans la direction de la santé. В направлении прощения. Marche dans la direction du В pardon. направлении устройства. Marche dans la direction de В tout направлении réussir. примирения. Dans la direction de faire la paix. В направлении процветания. Dans la direction d'avoir du succès. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Аллилуйя. Alléluia. Есть другой берег. Il y a une autre rive. Аллилуйя, Иисус. Alléluia, Jésus. Аллилуйя. Аллилуйя. Alléluia, Иисус. Alléluia, Jésus. На кресте Sur la croix, то, что Иисус совершил, ce que Jésus a accompli, фактически Он перевел нас на другой берег. en réalité, il nous a fait traverser sur l'autre rive. Потому что есть две стороны креста. Parce qu'il y a deux parties sur la croix. Есть одна сторона до креста, Il y a une partie avant la croix, есть сторона после креста. et il y a une autre partie après la croix. До креста мы были в проклятии. Avant la croix, nous étions dans la Мы были malédiction. никто. Nous étions personne. Ничто. Звать нас Rien. никак. On n'avait pas de nom. Но после креста Après la croix, мы стали детьми Божьими. nous sommes devenus les enfants de Dieu. Здесь Ici, были пригвоздены и болезни, и немощи, и проклятия. Все оно было здесь пригвоздены. ici a été laissé les maladies, les malédictions. Ici, a été, Непрощение было здесь. le manque de pardon est demeuré ici. Проклятие было здесь. La malédiction est restée ici. Нищета была здесь. La pauvreté est restée ici. Болезни были здесь. La maladie était ici. Все оно было здесь. Tout était là. До тех пор, пока мы были здесь, Pendant que nous étions ici, это мы имели это. nous avions tout cela. Христос заплатил цену. Le Christ a payé le prix. Он пролил кровь. Il a versé son sang. И эта кровь, Et ce sang, которую сейчас мы видим, et que nous voyons maintenant, это свидетельство c'est le témoignage того, что было
одна сторона креста. du fait qu'il y avait une partie de la croix. Если мы с тобой Si toi et moi принимаем участие в вечере, prenons part à la table du Seigneur, если мы примем участие, si nous prenons part à la table То du есть- Seigneur, ça veut dire, ты вот возьмешь потом виноградный сок, après toi tu prenais le jus de raisin, значит, ты признаешь, ça veut dire que tu reconnais что был крест. qu'il y avait la croix. Потому что если бы не было креста, Parce qu'il n'y avait откуда pas la кровь? croix, où devons-nous avoir le sang? Значит, если ты признаешь кровь, Ça veut dire que si tu reconnais значит, le ты sang, признаешь и эту сторону креста, et tu reconnais également cette partie de la croix, где есть все. là où il y a tout. Проклятие, немощь и болезнь оставлены здесь. Les malédictions, la maladie sont demeurées ici. Есть другая сторона креста. Il y a l'autre partie de la croix. Аминь. Amen. Иисус уже все совершил. Jésus a tout accompli. Здесь, на этой стороне. Ici, sur cette partie. Он берет тебя и меня. Il te prend, toi et moi, Он приводит нас туда, сзади. il nous amène de l'autre partie, en arrière. Поэтому, когда дьявол приходит, Voilà pourquoi le diable arrive, тебя обвиняет. il est en train de Говорит тебе te parler, всякую чушь. il te dit de n'importe quoi. Скажи ему, вот, все там. Dis-lui que tout est là-bas sur la croix, là-bas. За забором там. C'est-à-dire là-bas, Я другой человек. je suis une autre personne. Ты говоришь не обо мне. Tu ne parles pas de moi. У тебя старая информация. Tu as une vieille information. Тебе нужно обновление памяти. Tu as besoin de renouveler ta mémoire. Тебе надо рефаунд себе сделать. Tu as besoin de tout renouveler. Потому что у тебя еще память старая. Parce que tu as encore une ancienne mémoire. Ты там еще находишься. Tu te trouves encore Ты là-bas. помнишь ту информацию. Tu te rappelles encore de cette Ты помнишь information. ту информацию старую. Tu te rappelles de l'ancienne information. Сейчас у меня другая информация. Maintenant, j'ai une nouvelle information. У меня другая информация. J'ai une nouvelle information. Я здесь. Je suis de l'autre côté. Я здесь. Je suis de l'autre côté là. Я здесь. Je suis là. Амин. Amen. Это важно. C'est important. Есть крест. Il est la croix. Поэтому, когда ты принимаешь участие в хлебопреломлении, Voilà pourquoi quand tu participes à la table du Seigneur, другими словами, ты говоришь, что на самом деле en есть два. d'autres mots, tu dis Что есть две стороны. qu'il y a deux parties sur la croix. Что есть эта часть Il y a cette partie и есть это. et il y a l'autre Если бы partie. не так, Si ce n'est pas comme cela, тогда не принимай участие в этом. dans ce cas, ne participe pas à la table du Seigneur. Потому что как бы его нет. Parce qu'il est venu. Parce que его нет переводчик, слава Богу. Переводчик обновление. Амин. Le renouvellement pour le traducteur. Амин. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Аллилуйя. Мы говорим спасибо Тебе Seigneur, nous te disons merci за кровь Твою, Господь Иисус. pour ton sang, Jésus-Christ. Мы превозносим Тебя. Nous t'élevons. Да, Господь. Oui, Seigneur. Есть до пролития крови, Il y есть a после пролития avant крови. que le sang puisse couler et après. Ты одним приношением, одним, En une seule fois, tu as donné. Ты сделал нас Tu, праведниками. tu nous as fait juste. Одним приношением. Une seule fois, quand tu as déversé ton sang, Теперь maintenant, мы дети Твои. nous sommes tes enfants. Теперь Maintenant, никогда не народ, теперь народ. l'autre fois, nous n'étions pas le peuple, maintenant le peuple. Раньше проклятые, теперь благословены через Христа и во Христе. Avant, nous étions maudits, maintenant bénis au travers du Christ, par le Christ. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. И принимая сегодня вечерю, Et participant à la table du Seigneur, мы утверждаем, nous confirmons что была жизнь до и после креста. qu'il y a la vie avant et après la croix. И мы утверждаем, Et nous confirmons что мы умерли с Тобою, et que nous sommes morts, décédés avec toi, и мы воскресли. et nous sommes ressuscités avec toi. До креста было, Avant la croix, il y a и eu, есть после креста, il y a après la croix. где мы ходим в победе, Là où nous marchons dans la мы victoire, ходим в здоровье, nous marchons en мы santé, ходим в мире, nous marchons dans la мы paix, ходим в радости, nous marchons dans la мы joie, ходим в процветание, nous marchons dans le succès, мы ходим nous marchons как настоящие дети Божьи. comme des vrais enfants de Dieu.
Спасибо тебе. Merci, Seigneur. Господь, сегодня Seigneur, aujourd'hui, я особенным образом благословляю эту вечерю. de façon spéciale, je bénis cette Чтобы table. каждый принимающий Que сегодня, chacun qui puisse participer, он осознал, qu'il reconnaisse, и он сделал шаг, qu'il fasse un pas, он осознал, qu'il reconnaisse, и он сделал шаг. qu'il fasse un pas, Он осознал, где он позволил себе быть. qu'il reconnaisse où il a permis de se libérer. de Не se там, mettre. где Бог поставил его, но там, где он позволил себе находиться. Pas là où Dieu a voulu qu'il soit, mais là où il a permis d'être. И чтобы теперь Et que maintenant, он перешел на сторону, где Бог хочет, чтобы он был. qu'il passe à l'autre partie, là où Dieu veut le voir. Господь, я пророчески просто высвобождаю Seigneur, de façon prophétique, je déclare, Твое помазание, je déclare et libère Твое ton onction, особенное помазание на церковь сегодня. ton onction spéciale à l'église На aujourd'hui, каждого из нас, sur chacun d'entre nous, чтобы нам que nous перейти. traversions, Чтобы мы не крутились вокруг горы Сеир, nous чтобы ne мы пошли tournons pas дальше. autour de la montagne, que nous puissions aller. Спасибо Тебе. Merci. Я благословляю этот хлеб. Je bénis ce pain. Господь, я благословляю этот хлеб Seigneur, je bénis ce pain и этот виноградный сок. et ce jus de raisin. Я молюсь, Господь Бог, Je prie, Seigneur Dieu, чтобы сегодня qu'aujourd'hui, каждый chacun из нас, chacun d'entre nous, исследуя свое сердце, qui puisse regarder, rentrer dans son cœur, не упрекнул себя ни в ne чем. puisse pas se faire juger lui-même, ni en quoi. Наоборот, Bien au contraire, он просто имел осознание, qu'il puisse avoir la connaissance что есть другой берег, qu'il y a l'autre rive, где Бог хочет, чтобы он был, là où Dieu veut qu'il soit, где Бог хочет, чтобы она была. là où Dieu veut qu'elle soit. Господь, благодарю Тебя, Seigneur, je te remercie что участвуя в вечере, que participons à la мы table du Seigneur, утверждаем, nous что confirmons Ты с нами и мы в Тебе. que tu es avec nous et nous sommes en toi. Это великая тайна. Et c'est un secret. Христос в нас. Le Christ est en nous. Христос в нас. Le Christ est en И nous. если Христос в нас, Si le Christ est en nous, вернее скажу, так как Христос в нас, je dirais comme le Christ est en nous, тогда ça veut мы dire доберемся nous allons до arriver пункта, jusqu'au назначенного нам là Богом. où le Seigneur a défini pour nous. Мы благословим этот хлеб, Nous bénissons ce pain, благословим этот виноградный nous сок bénissons ce jus de raisin во имя Иисуса au Христа. nom de Jésus-Christ. Благословим Боже те, которые онлайн тоже, возможно, будут принимать. Bénis également ceux qui sont en train de participer à la table du Seigneur en ligne. Господь Бог, чтобы Твое присутствие было с ними также, как и с Seigneur нами. Dieu, que ta présence soit avec eux et avec nous. Чтобы единство было с нами, со всеми, Господь, которые сейчас смотрят эту Que передачу, которые l'unité здесь. soit avec nous, tous qui regardons en ligne, avec ceux qui sont en salle. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Итак, святые, Et maintenant, bien-aimés, прими, возьми хлеб. reçois et prends le pain. Вкусите хлеб с благодарением. Мы переходим в другой берег. Prenons le pain avec remerciement. Nous Оставь traversons, прошлое. passons à l'autre rive. Оставь прошлое. Laisse le passé. Оно тебе не нужно. Tu n'as pas besoin de ça. Есть хорошее будущее. Il y a un meilleur futur. Аминь. Amen. Примем во имя Иисуса On Христа. prend au nom de Jésus-Christ. Также виноградный сок, который есть, De la même façon, et le jus de raisin, который есть прообраз крови Христа. qui a l'image du sang du Christ, Мы берем nous le prenons и знай, et nous savions что в крови que dans le sang, у тебя есть победа. tu as la victoire. В крови Dans le sang, есть сила. il y a la puissance. Если кровь Авеля Si le sang d'Abel говорил parlait, таким маленьким голосом, une petite voix,
пытаясь обвинить тебя. essaie un peu de, Пытаясь говорить тебе, у тебя не получится никогда в жизни. essaie de te dire que tu ne pourras jamais, tu n'es bon à Посмотри rien на dans la своих vie. родителей. Regarde à tes parents, Посмотри на своих братьев и сестер. regarde à tes frères et sœurs, Посмотри на себя. regarde à ta vie, Посмотри на твою линию. Как линию. regarde dans ta génération. Никто не прорвался. Personne n'a eu de succès. Кровь Христа Le sang du Christ говорит тебе, te parle что Он поменял тебе линию. et qui t'a changé de lignée. Ты теперь, Tu es maintenant, когда, ну, линия благословенных людей. tu es maintenant dans la lignée des gens bénis. Он поместит тебя в родословие Христа. Il t'a mis dans le genre ou bien dans la lignée de la génération. la génération de Christ. Amen. Amen. Теперь, Maintenant, независимо, peu importe la lignée parentale que tu avais avant, qui avant, оно осталось здесь. elle est demeurée restée sur la croix. Amen. Amen. Какое бы ни было, Peu оно importe, осталось здесь. elle est demeurée restée sur la croix. Оно осталось здесь. Elle est restée sur la croix. Оно осталось здесь. Elle est restée sur la croix. Оно осталось здесь. Elle est restée sur la Вот croix. сейчас думай о чем-то, которое тебе кажется, что тебя до сих пор преследует. Et essaye de penser maintenant à quelque chose que tu penses qui marche toujours après toi. Вот подумай о чем-то, которое тебе кажется, что оно до сих пор у тебя, оно тебя преследует. Essaie un peu de penser à quelque chose que tu penses que jusqu'à présent, cette Подумай о chose-là чем-то, я не знаю что. est derrière Но toi. которое тебе вот просто ты как бы ты думаешь, оно меня преследует. Et pense à cette chose qui te tient en captivité. Знай, Ça veut dire что оно здесь. qu'elle est ici. Ты и я, Toi et moi, мы там уже. nous sommes là-bas, de l'autre côté de la croix. Amen. Amen. Кровь Le sang Иисуса de Jésus говорит лучше. parle mieux. Кровь Христа Le sang du Christ добрее, est plus bon, могущественнее, est plus puissant, благословено. béni. Оно не осуждает. Le sang ne juge pas. Кровь Христа Le sang du Christ дает надежду. donne l'espoir. И утверждает тебя Il te confirme в новом договоре, dans le nouveau contrat который ты имеешь с Богом. que toi, tu es avec Dieu. Новый договор гласит, Le nouveau contrat déclare что ты уже не здесь. que tu n'es plus ici, Ты там. tu es maintenant de l'autre Другую côté de la сторону croix. креста. De l'autre côté de la croix. Мы будем принимать. Поэтому, принимая сегодня участие в этом, Nous allons le recevoir, voilà pourquoi Пусть приходит participons, освобождение. Que la délivrance vienne, пусть приходит освобождение. que la délivrance Я vienne. пророчески говорю, пусть приходит освобождение через сегодня то, что ты принимаешь, Je parle de façon оно prophétique. разрушает всякое проклятие, некоторые были на тебе, которое оставалось в твоем разуме. Et qu'il puisse détruire toute la malédiction qui était en toi, qui est demeurée dans ton esprit. Потому что проклятие на тебя не было уже. Parce Но в твоем que- разуме дьявол мог оставить тебя, что ты еще в проклятии. Ты не проклят, ты уже благословлен. Но дьявол мог убедить в твоем разуме, что ты еще в проклятии. Поэтому пусть сегодня оно разрушает это. Et que ce que tu vas boire maintenant puisse détruire la malédiction parce que tu n'es plus maudit, tu es dans la bénédiction. Mais le diable te rappelle dans ton esprit que tu es une malédiction, que cela soit détruite maintenant même. Amen. Amen. Et мы принимаем во имя Иисуса Et Христа. nous le prenons au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Агнец Божий, Да, Господь Иисус. кровь проливший, в мире всем ты один. Да, Иисус. Будем петь мы Тебе вовеки, святый Божий Сын. Да, Господь Иисус. Святый, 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 Господь Бог всемогущий,
кто был, кто есть и кто грядет. Аллилуйя. Alléluia, Seigneur Dieu. Земля и все живое поют царю царей. Благодарим Тебя, Господь Иисус. Nous te remercions, Seigneur Достоин Jésus. Ты один, Аллилуйя. вовеки хвалы всей. О, Rabashinda, Rabagabida, Garabolo, Soria, Baseketeria. Экретой. Начни молиться, Ринда, Commence à prier. Рика, Мама, Мира, Мангамола, Соя. Начни молиться в духе, Commence à prier en esprit. Начни угрожать. Commence à menacer les tourbillons de vent Святый, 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 Господь Бог всемогущий, кто был, кто есть и кто грядет. Земля и все живое поют царю царей. Достоин Ты один, вовеки хвалы всей. Святый, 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 Господь Бог всемогущий, кто был, кто есть и кто грядет. Земля и все живое поют царю царей. Достоин Ты один, вовеки хвалы всей. Kimbro satarabashekeya. Kimbro satarabashikinongomoloya. Oh, duk satorabashindo korokoboro bidarabagaborodeya. Rindu karaka bababedebedea. Hallelujah. Oh, rabashinda. Oh, kamambro sokoloya. Hallelujah. Gaspod blagadarim tibia. Nous te remercions, Seigneur. Blagadarim tibia duk svetu. Nous te remercions, Esprit Saint. Blagadarim tibia duk svetu. Nous te remercions, Esprit Saint. Blagadarim tibia duk svetu. Nous te remercions, Esprit Saint, Za eta slova. pour cette parole, Za eto proročeskoje sabranje. pour ce ministère prophétique d'aujourd'hui, За это пророческое слово. de cette parole prophétique. Спасибо тебе, Господь, Merci, Seigneur, за исполнение этого слова. du fait de l'accomplissement de cette parole. Благодарим тебя. Nous te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Amen. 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 Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Аллилуйя. Gloire à Dieu. Аллилуйя. Аллилуйя. И теперь это наше время для наших приношений, наших пожертвований. C'est le temps de nos aumônes, de nos offrandes. И мы также, Денис, давай мы просто за тебя помолимся, раз у тебя один день, приходи, у тебя благодать, ну, родился, все, давайте благословим тебя. Denis venu, nous Давайте allons prier простом pour toi dans le béni. помолимся за нашего брата. Étendons nos bras, Семена nous allons prier pour уже их notre семья уже frère. все забирает. И Вот, que раз leur такое famille vont собрание, tout давай prendre. будем просто пророчествовать его жизнь. Аминь. Comme Давайте поднимитесь, ce помолимся. ministère comme ça, nous allons prier et nous Благодарю allons... тебя Seigneur, je te remercie за моего брата. pour mon frère. Мы благодарим за Дениса, Господь Бог. Nous te remercions pour Denis. Спасибо тебе, Господь Бог, Merci, Seigneur Dieu, за то, что ты любишь его. du fait que tu l'aimes. Господь, я молюсь. Seigneur, je prie. Бог, ты знаешь его пути. Dieu, tu connais ce chemin. И ты говоришь прямо сейчас, Tu dis maintenant même что с этого момента qu'à partir de maintenant, он уже видел твою руку. il a déjà vu ta main. Но теперь Maintenant, ты зовешь его на другой уровень. tu l'appelles à un autre niveau.
gdzie on по-другому увидит твою руку. Là où il verra ta main d'une autre manière. Ты говоришь ему, Tu lui déclares что он знал тебя. que lui, il te connaissait, Но ты хочешь, чтобы он теперь знал тебя по-другому. mais tu veux qu'il te connaisse maintenant d'une autre manière. Ты зовешь его на другой уровень. Tu l'appelles à un autre niveau. Там, где он увидит твои чудеса по-другому теперь. Là où il verra tes miracles d'une autre manière. Ты говоришь ему, Tu lui dis что он уже видел чудеса. qu'il a déjà vu les miracles. Но ты говоришь ему, что ты Бог. Tu lui dis maintenant, toi, tu es Dieu. Что он увидит и другие чудеса в других сферах. Et lui, il verra d'autres miracles dans d'autres sphères. Точно как твои апостолы. De la même façon que tes apôtres, Они видели род чудес. ils ont vu différents genres de miracles. Но они удивились, кто это, что даже и ветер повинуется. Они не знали, что Христос имеет власть и над природой. Ils étaient étonnés de voir que eux-mêmes, la nature était à son écoute parce qu'ils ne savaient pas que le Seigneur, c'est lui qui avait le pouvoir même sur la nature. Сын мой, Mon fils, на тот уровень, где я тебя зову, au niveau là où moi je t'appelle, я тебе покажу другие чудеса, которые ты не видел. je te montrerai d'autres miracles que tu n'as pas vus. Я зову тебя. Je t'appelle, Я зову тебя. je t'appelle, Я зову тебя. je t'appelle, Я зову тебя. je t'appelle. Ты спрашивал. Tu as demandé. Я отвечаю тебе. Je te réponds. Ты знаешь, что ты спрашивал. Tu sais qu'est-ce que tu avais demandé. Мой ответ теперь тебе. Maintenant, ma réponse pour toi, Я зову тебя на тот уровень, где я покажу тебе то, что ты еще не видел. je t'appelle au niveau là où tu as de voir ce que tu n'as jamais vu. Так говорит Господь. C'est le Seigneur qui a parlé. Спасибо тебе, Господь Бог. Мы Merci, благословляем Seigneur нашего брата. Nous bénissons notre frère, Благословляем его семью, nous bénissons sa famille, его жизнь, sa vie, его сердце. son cœur. Господи Боже, Seigneur Dieu, наполни его. remplis-le, Наполни его Дух Святой. remplis-le de l'Esprit Наполни Saint, его Дух Святой. remplis-le de l'Esprit Saint, Наполни его Дух Святой. remplis de Больше, l'Esprit больше и Saint, больше plus, собой. plus. Господь, мы благословляем его. Seigneur, nous le bénissons, Мы любим его, nous Господь. l'aimons, Seigneur, Пусть он будет в твоих надежных руках. qu'il soit entre tes mains, Дух Святой, espoir, Esprit Saint, помоги ему aide-le, подняться на тот уровень. qu'il puisse monter et aller dans ce На niveau, должном уровне. dans ce niveau que tu as besoin de lui. Не все ученики увидели преображение на горе. Ce n'est pas tous les disciples qui ont vu la transfiguration sur la montagne. Но именно тех, которых ты туда позвал. Mais c'est seulement ceux que tu as appelés là-bas. Господь Бог, Seigneur Dieu, точно так же ты зовешь его на том уровне, где ты хочешь его видеть. de la même façon, tu l'appelles à ce niveau là où tu veux le voir. И ты там покажешь ему по-другому. Et là-bas, tu lui montreras les miracles d'une autre manière. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Бог благословит, брат. Sois béni, mon frère. Аллилуйя! И Alléluia. мы можем жертвовать, пожалуйста, если вы приготовили, можем Et si жертвовать. vous avez préparé, vous pouvez amener vos И dîmes, vos напоминаем, offrandes. что мы продолжаем, мы принимаем пожертвования через тоже интеракт. Je rappelle que nous continuons à recevoir les dîmes, les offrandes au travers de l'Interact. Я хочу нам просто напомнить, что это Божий принцип. J'aimerais juste nous rappeler que ce sont les principes de Dieu. Это Божий принцип. Ça, c'est le principe de Dieu. Знаете, сеяние и жатва не прекратится. Vous savez, la sémence et la récolte ne se sont jamais arrêtées. Они не прекратятся. Et ils ne se arrêteront jamais. Точно так же, De la même façon, когда мы сеем в Царство quand Божие, nous sémons dans le royaume de Dieu, Библия говорит, la Bible мы déclare, имеем право ожидать. nous avons le droit d'attendre. Аминь. Amen. Мы имеем это право Nous avons ожидать. le droit d'attendre. Мы не требуем, Nous n'exigeons pas, мы ожидаем, потому что мы посеяли. nous attendons parce que nous avons sémé. Если бы мы не сеяли, Si nous n'avions pas sémé, это было бы не
обоснова на наше ожидание. Ça aurait été sans fondement notre attente. Но когда мы сеем, Mais quand nous у sémons, нас есть основание перед Ним ожидать nous avons la raison devant lui pour attendre и даже приходить. et même venir Говорит, Господь, dire Seigneur, мы сеяли, nous avons sémé и почему мы не пожинаем? et pourquoi nous ne récoltons pas? Аминь. Amen. Бог поругаем не бывает. Dieu ne nous délaissera jamais. Аминь. Amen. Господь, мы благодарим за эти финансы. Seigneur, nous te remercions pour ces finances. Благословляем эти финансы. Nous bénissons ces finances. Благословляем Божьи финансы, которые приходят через онлайн, через интеракт, Nous Господь. bénissons également les finances qui viennent au travers de l'interact en ligne. Мы знаем, Господь, Nous savions, что Seigneur, Ты Бог que благословляющий. tu es le Dieu qui bénit. Поэтому я благословляю Твой народ. Voilà pourquoi je bénis ton peuple. Я просто высажаю помазание для процветания во всей церкви нашей. Je libère l'onction du succès financier dans Пусть toute народ l'église. Твой процветает во имя Иисуса Que Христа. ton peuple puisse avoir du succès au Еще они nom de были Jésus. щедры на всякое доброе дело. Qu'ils soient ouverts dans toute bonne œuvre. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благословляем имя Твое. Nous bénissons ton nom. Во имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу, Gloire à драгоценные братья и сестры. Bien-aimés, Напоминаю, что наши собрания у нас только теперь только одно собрание по воскресеньям. je vous rappelle que nous allons avoir maintenant seulement un seul culte le dimanche. Поэтому добро пожаловать. Voilà pourquoi vous êtes les bienvenus. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, но повел веровать.